Сегодня у нас четвертое заседание Международного научного совета. Я, значит, открываю ее, потому что ректора немножко не будет. Тут опаздывает немножко, президент задерживается. Я думаю, что подойдет в ближайшее время, подключится к нашей работе. Я предлагаю открыть наше заседание сегодня. Если нет возражений, давайте начнем его. Я думаю, ректор придет вступительное слово свое скажет, я уже не буду говорить, так сказать. Да? Я хочу сказать, что последние вот в сентябре 2013 года, значит, когда мы получили вот этот грант среди университетов по повышению конкурентоспособности, международной конкурентоспособности, значит, был создан Международный совет. Сегодня у нас присутствует 5 членов этого Международного совета. Это ядро нашего Международного совета, уже третий совет подряд. Именно эти люди, они присутствуют на совете. Вот. Я очень благодарен им за то, что они участвуют в нашей работе, в работе нашего университета по повышению международной конкурентоспособности. Я сразу представляю слово спикеру Международного научного совета, профессору Рудольфу Гриму. Пожалуйста, Рудольф. Доброе утро, уважаемые коллеги и гости. Все остальное по-английски. So, dear colleagues, on behalf of the International Scientific Council, it's my great pleasure and honor to welcome all of you here at this meeting. Let me take a moment and look back to the previous meetings. After the launch of the Russian Excellence Initiative 5 Top 100 in 2013, our first meeting took place in January 2014. And I remember it was very cold, minus 30 degrees. The second one was in December 2014, the third one in November 2015, and then we had a break of 2 years before getting together again here and now. It's interesting to note that all our meetings have a few things in common beyond the general mission to promote excellence of Kazan Federal University. First, we notice all meetings took place in winter time, so the International Council members may get the impression that it's always winter in Kazan. But I know that we all have other relations and many other opportunities to visit before, so this is not a problem. Second thing to note is that the meetings have always been organized in connection with a nice celebration. When we had the first meeting, this was coinciding with the Tatyanin Yin, the celebration for all the students. Our second meeting took place in connection with the celebration of KFU's 210th anniversary, and I remember an amazing event in the Tatnef Arena. And last time, 2 years ago, we could celebrate the honorary doctorate given to Tatarstan's former president. And again, with the award ceremony for the Lobachevsky Award, that was really a great event. We had a fantastic event yesterday, and we greatly enjoyed that, and this gives our meetings a special flavor. So one may get the impression that there's always something to celebrate here, but if we look into all the amazing developments documented here at the KFU in the last 5 years, you immediately see that there has been a tremendous amount of work which has shaped and is shaping the future of this university. In many bigger countries, excellence initiatives have been launched to promote the development of the respective national university system. Excellence initiatives have become kind of a fashion. But why do we need all these initiatives worldwide? I think the answer can be found in the worldwide globalization, the strongly increasing mobility of students and researchers, and in electronic mass communication, along with the increasing, ever-increasing demand of higher education. In the old days, it was just important to have a strong local university for a relatively small number of students. Over the past centuries, some of these universities could develop a strong reputation and tradition, and the history of Kazan Federal University is a nice example for this. Nowadays, the situation for universities worldwide is undergoing a dramatic transformation, no matter whether we like it or we don't like it.
is happening. We now see the strongly increased competition between the universities on the national level to attract the best students, teachers, and researchers. And of course, there is strong competition regarding the distribution of public money. Competition also takes place on the international scale, since research is per se truly international. We compete to attract the best young researchers into our system to convince them to start their future careers at our universities. Competitiveness, that is the ability to compete, is the magic word. The National Excellence Initiative's main purpose is to give a certain structure and framework to this competition. The way to do it depends on the particular strategy chosen, and it heavily relies on the local context. Countries like France, Germany, Japan, China have their own versions of excellence initiatives adapted to the particular situation in the respective country. Russia has her own version of an excellence initiative. The program 5 Top 100 follows the overall purpose to increase the ability of Russian universities to compete at the international level. The strategic goals of this program include improving global positioning in the new economy, an economy in which intellectual capital is becoming the primary productive force. Promoting Russian education as an export, resisting attempts to isolate Russian education, and battling the brain drain. The goal to promote at least 5 Russian universities into the top 100 ranking lists worldwide is at a relatively short time is, as we all well understand, very, very ambitious. But even if this is not fully reached, it will be an enormous boost for the Russian higher education system. Looking at the Russian Excellence Program, it is striking to see that the criteria strongly focus on rankings, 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 much more than this is the case for the initiatives in other countries. The focus of rankings is quite natural, since the program aims exactly at climbing up in the rankings, and following these criteria promises immediate gain. It also is a way to promote emerging priority areas with huge potential for future developments, and in this sense, we are delighted to see here the 4 well-chosen strategic academic units. However, too much emphasis on rankings can also have negative consequences. A very good long-term strategy can change something in response to a new socio-economic situation. This may have the immediate effect of lower rankings, but in the long term it would be very, very good. So thus the pressure of immediate success in rankings can prevent necessary changes to happen and may be harmful to a long-term strategic development. In extreme cases, the enormous pressure exerted on individual researchers leads to things like all these fake journals, and it can lead to scientific misconduct. And these can cause severe damage to the reputation of a university. So when focusing on rankings, one should also have these potential problems in mind. What is needed in this difficult situation is kind of a double strategy, where one does everything that is reasonable and healthy for the immediate gain and the rise in the ranking list. In a very careful way, we should put emphasis also on sustainability. This means that what we create should be stable enough to last long, and that we have the time that all investments will pay off, also on a longer time scale. I hope that the International Scientific Council, we can offer support in all these respects, and we look forward to your presentations today. Thank you. Thank you, Rudolf. Thank you very much. It was so interesting in my speech. И сейчас я хочу предоставить слово для презентации общей дорожной карты Казанского университета проректору Марату Рашидовичу Сафиуллину, который курирует все вопросы, связанные со стратегией в Казанском университете. Марат Рашидович, прошу вас. Доброго утра. Мне
мне выпала большая честь представить основные изменения вот со дня нашего последнего проведения Международного совета, который, сказали, был очень холодной зимой. Зато сейчас уже аномально тепло для второго дня зимы. И для того, чтобы обсуждение было конструктивным, мы раздали вашему вниманию саму новую дорожную карту, которую мы подготовили в сентябре-октябре этого года. Она синяя такая толстая книжка. То есть там вначале идет общая идеология, а также после нее детальный план мероприятий, стратегические инициативы и их расшифровки. Кроме того, мы раздали еще и краткую презентацию, то есть этот красочный буклет, 10-страничный, где отражены наиболее важные моменты. Если вы позволите, поскольку у нас здесь присутствуют члены Международного совета, было решено, что сама презентация будет на английском, сама презентация, ее вид на дисплее будет на английском, а я буду рассказывать основные проекты на русском. И моя задача — дать общее движение, общий вектор, а также по каждому направлению мои коллеги еще сделают отдельную специальную презентацию. Позвольте перейти тогда вот к первому слайду. Как вы видите, то есть мы в 2016 году по поручению и по рекомендациям нашего учредителя, Министерства образования и науки Российской Федерации, немножко перегруппировали наши приоритеты. В чем основная смысловая нагрузка? Поскольку они были в основном заточены на научную составляющую, то сейчас была задача подтянуть туда и образование. И вы видите, вот на основе наших, получается, 5 приоритетов: биофармацевтика, биомедицина и фармацевтика, нефтедобыча и нефтехимия, новые материалы, инфокоммуникации, космос, социогуманитарное направление, сформировалось 4 САЕ. Они междисциплинарные. То есть, если вы посмотрите, не случайно здесь есть нарисованы дракончики. Дракончики, они символизируют цвет того приоритета. И вот видите, трансляционная медицина, она новая стратегическая академическая единица. 23% это показывает то количество подразделений студентов и научно-педагогических работников, которые вовлечены в эту стратегическую академическую единицу. И туда входит все, помимо биомедицины и фармацевтики. Это говорит, мы не отказываемся от наших приоритетов, но за счет синергии, за счет усиления академической ситуации ищем, скажем, новые направления для прорывов. Там же присутствует и социогуманитарное направление, инфокоммуникации и новые материалы. Вторая стратегическая академическая единица, там вовлеченность составляет 14%, эко-нефть. Ну, естественно, что ядром и базой этой стратегической академической единицы является приоритетное направление нефтедобычи, нефтепереработки и нефтехимии. На основе наших компетенций в области космоса была сформирована стратегическая академическая единица «Астровызов». Здесь она охватывает 9% наших научно-педагогических работников и студентов. И социогуманитарное направление, оно трансформировалось в стратегическую академическую единицу «Учитель 21 века». И здесь вы видите одно, наверное, самое большое, то есть ее роль и влияние для всех процессов трансформации сейчас охвачено порядка 27% нашего персонала. И теперь справа. Справа, то есть это тоже было пожелание Министерства образования и науки, чтобы мы при формулировке стратегии на 17, 18, 19 годы также предложили и выставили на конкурс новые научные прорывы, новые направления, которые бы могли серьезно задать вектор трансформации для нашего университета уже на следующую половину запланированного периода. И вы видите, то есть они представлены вашему вниманию, я зачитаю только те, которые получили поддержку и были рекомендованы для включения в нашу
дорожную карту, и мы очень надеемся, что в следующем году, то есть это была инициатива Министерства образования и науки, это они помимо того, что в целом поддержаны и будут развиваться в университете, также получат дополнительную поддержку из централизованных источников. Я назову, еще раз повторюсь, только те, которые международным экспертам Министерства образования, Международному научному совету показались весьма перспективными для дальнейшей проработки. Это проект стратегической академической единицы «Трансляционная медицина. Новые способы предупреждения и лечения церебровоскулярных заболеваний». Проект стратегической академической единицы «Эконефть. Эволюция нефтематеринских толщ. Влияние на глобальный климат и оценка планетарных запасов». И проект стратегической академической единицы «Учитель 21 века. Когнитивные и нейролингвистические технологии. Персонализация образования и реабилитация детей». Мы специально на это мероприятие пригласили руководителей этих научных прорывов, поэтому если у вас будут какие-то вопросы, они тоже готовы сделать специальную презентацию или дать какие-то пояснения. Следующий, пожалуйста, слайд. Помимо всего, то есть поскольку уже прошло как бы половина отведенного нам периода, мы очень серьезно занялись и проработкой самой дорожной карты, ее актуализацией и уточнением приоритетов. В основе нашей дорожной карты лежат 9 стратегических единиц, они представлены вашему вниманию на слайде, и вы видите, что они все претерпели изменения, просто те 4, которые выделены красным цветом, это там, где, скажем, качественно, совершенно новым образом и в соответствии с вашими рекомендациями, которые вы сделали на предыдущих заседаниях, полностью, то есть это совершенно новые разделы, новые материалы. То есть это пересмотрено и актуализировано стратегия, в первую очередь, в части привлечения передовых ученых и преподавателей. Работа и привлечение талантливой молодежи – это второе. Дальше – развитие инфраструктуры и сервисов. И вот совершенно новый раздел – это ответ на 4-ю промышленную революцию, формирование так называемого Digital или Smart University. Следующий, пожалуйста, слайд. Если мы будем оценивать, как мы развиваемся, как мы достигаем те задачи, которые были поставлены вами и Министерством образования и науки, то наиболее укрупненно их можно представить вот такими гистограммами. Как вы видите, в части привлечения иностранных студентов, аспирантов, публикационной активности и развития инфраструктуры мы идем в соответствии с графиком где-то даже с некоторым опережением. Где хотелось бы, чтобы динамика была у нас несколько получше, это касается формирования международных лабораторий, финансовая составляющая и вопросы, касающие цитируемости. Следующий, пожалуйста, слайд, вот, чтобы было понятно, как сформировались предыдущие гистограммы, мы представили вашему вниманию все те ключевые KPI, которые они которые являются основой нашей дорожной карты и на то, что нас ориентировало Министерство образования и науки. Вы уже действительно сказали, то есть это помимо рейтингов, это очень много количественных показателей в части публикационной активности и НИР и ОКР. Что нового в этой дорожной карте, посмотрите, пожалуйста, внизу слайда. Поскольку мы формируем сейчас и работаем помимо университета будущего и над контуром университета третьего поколения, где помимо образования и науки должна быть усилена и инновационная составляющая в части трансфера технологий и передачи, вы видите, появился отдельный блок KPI в части коммерциализации разработок. Это создание и развитие трансляционных площадок, оборот малых инновационных предприятий, создание совместных лабораторий, совместных производств и базовых кафедр. Темно-синим представлены, с чего мы начинали. Голубым – это те результаты, которые мы достигли в 2017 году. И светло-голубой – это то плановое значение, которое нам необходимо достичь в соответствии с нашей дорожной картой, в соответствии с нашими референтными университетами.
Вот это очень общий слайд, но у него очень важная составляющая. То есть помимо всего, мы еще, поскольку очень важна концентрация ресурсов, и прошел некоторый период, и было понятно, какие уже направления подтвердили свою эффективность, а которые нуждаются в трансформации, за 2016-2017 год мы провели серьезную ревизию, оценку эффективности и перспектив, и поэтому... На это рекомендовало и Министерство образования и науки Российской Федерации. У нас были укрупнены 72 проекта в 62 научно-исследовательские лаборатории, и, которые в дальнейшем были уже сгруппированы в 12 базовых центров превосходства. Следующее важное достижение, то есть, которое у нас было за этот период, то, что усиление, о чем вы говорили, усиление исследовательской составляющей нашего вуза, доля магистров и аспирантов в общей численности обучающихся очень серьезно выросла. Но самый большой прорыв – это в 6 раз увеличилось количество иностранных студентов. Это, ну, скажем так, некоторая надежда того, что те приоритеты, те новые специальности, те новые направления магистерских программ, они оказались интересными и востребованными. Следующий, пожалуйста, слайд. Следующий, пожалуйста, слайд. В общем, мы здесь чуть-чуть отстаем. Следующий. Вот. Нет, уже перешли. Ладно, хорошо. Оставьте, пожалуйста. Пожалуйста, следующий слайд. Очень важное значение для узнаваемости, для формирования академической репутации играет публикационная активность. Поэтому специальный слайд мы представили вашему вниманию вот по этим параметрам. Отдельно слева это в системе Web of Science и справа в системе Scopus. И для того, чтобы не сложилась иллюзия, что мы растем только сильно количественно, под количественным параметром также представлена вашему вниманию публикации по квартилям. И вы видите, то есть и вообще сейчас в целом наша стратегия, если раньше мы в целом поддерживали публикации, то сейчас поддерживаются только те публикации, те исследования, те KPI, которые нацелены на первый и второй квартиль. Ну и важный момент, то есть постараемся контролировать все, что связано с самоцитированием, для того, чтобы не было какой-то недобросовестной накрутки наукометрических показателей. Следующий, пожалуйста, слайд. Вот, это основной прорыв, основное достижение. Мы серьезно за эти два года продвинулись в международных рейтингах. Если вы видите, мы были... на позициях 500-х, то сейчас у нас 441-е, 450-е, то есть порядка 160 позиций поднялись вверх. Если раньше мы были представлены в трех предметных рейтингах, это лингвистика, математика, физика и астрономия, то в рейтинге QS в 2017 году мы попали по 8 направлениям. Лингвистика сохранилась, появилась коммуникация и медиа, археология, педагогика, английский язык и литература, экономика и эконометрика, 301-е, 350-е позиции, физика и астрономия и химия. Если брать в целом итоги, то мы сейчас среди вузов Российской Федерации находимся на 3-м месте по представленности в части распределения предметных рейтингов. И вот здесь также справа представлены вашему вниманию, то есть наши планы по вхождению в предметные рейтинги в 18-20 годы. То есть у нас, мы специально пригласили руководство, российское руководство компании Coquarelli Simons к нам в университет, и они делали развернутый доклад и дали нам рекомендации, как нам усилить представленность в части предметных рейтингов. Следующий слайд, он по рейтингу THI Times Higher Education. Здесь тоже серьезное было продвижение у нас порядка 100 позиций в общем рейтинге, и мы впервые в 2017 году появились по 4 направлениям в предметных рейтингах THI. Это бизнес и экономика, социальные науки, гуманитарные науки, искусство и физика. И традиционно светло-зеленым, это вот справа представлено наше, скажем, наше пожелание, наша работа, как мы видим дальнейшее развитие с точки зрения профиля наших публикаций, профиля наших исследований в рейтингах THI.
Следующий, пожалуйста, слайд. Вот. Помимо общих количественных параметров, ведется очень большая дискуссия. Мы пытаемся, благодаря вашим рекомендациям, формировать университет будущего. Вот университет 2.0, как вы помните, это образование и наука. Сейчас активно развивается университет 3.0. Я повторюсь, это образование, наука, инновации и трансфер технологий. И мы видим университет 4.0, это как университет конкурентоспособный не только по этим трем направлениям, но и имеющий ответ на вызовы, формируемые 4-й промышленной революцией. Все, что связано с большими данными, интернет вещей, виртуализацией, 3D-печатью, распределенными реестрами, искусственным интеллектом. И вот модель университета 4.0 – наука, образование, инновации и цифровизация. Так мы видим нашу долгосрочную стратегию. В части развития этой модели университета здесь представлена ваше внимание наша активность в области создания площадок коммерциализации трансфера. То есть в 2013 году у нас их было 11. Они представлены вашему вниманию слева. В 2017 году было создано еще дополнительно 10 площадок. И вот я еще раз говорю, цвета дракончиков, которые рядом с этим направлением, это по каким стратегическим академическим единицам, по каким приоритетным направлениям были созданы соответствующие площадки трансфера. И справа представлены те направления и те видения, над которыми мы работаем, которые нам еще нужны площадки для того, чтобы эффективно продвигать наши образовательные ресурсы и научные разработки для реального сектора и для наших партнеров. Следующий, пожалуйста, слайд. Следующий, пожалуйста, слайд. Вот самый большой и крупный из центров трансфера технологий, то, над чем мы работали 2 года, нам были переданы 2 крупных действующих региональных инжиниринговых центра. Совокупные вложения инвесторов в них составили свыше 1,5 миллиарда рублей. Они соответствуют нам, нашим двум базовым приоритетным направлениям. Это центр медицинской науки, это медицинская инженерия, и он в развитии, в поддержку стратегической академической единицы трансляционной медицины. И все, что ЭКОЛ, это РЦИ и Химтех. Это новые полимеры, новые системы катализаторов. И мы очень надеемся, то есть вот в августе состоялось это событие, благодаря нашему президенту, что в 18, 19, 20 годах при такой инфраструктуре, а это отдельные площадки, отдельные индустриальные возможности, у нас будет новая возможность для скачка. Следующий, пожалуйста, слайд. Это как мы стараемся не только трансформировать весь университет, но и менять структуру и систему университета. Если вначале мы начинали с линейно-функциональной или иерархической структуры, то где-то к 2016-2017 году мы сформировали уже проектное управление, сформировали дирекцию. Каждый руководитель приоритета, руководитель САЕ вошел в эту дирекцию. Дирекции дали дополнительные полномочия и ученый совет, и наши учредители для того, чтобы оперативно принимать ключевые решения. И вот сейчас, с учетом того, что масштаб задач растет и трансформируется сам университет, мы работаем уже над смешанными моделями, где бы проектное управление и новые технологии, их сейчас где-то называют скрам-методами, agile. Это тоже часть нашей дорожной карты для того, чтобы мелкие наши лаборатории, чтобы они как можно меньше страдали, скажем, от и нашего бюрократического прессинга, ну и отличной документации. Но и посмотрите, пожалуйста, для нас видится это очень важным, что мы в целом меняем и философию развития университета. Если раньше мы ориентировались на традиционную систему организации НИР, благодаря вам мы сформировали новую систему Open Lab, когда на нашу инфраструктуру, под наши приоритеты мы приглашали новых перспективных исследователей, то сейчас, используя ресурсы, это глобальные инфокоммуникационные сети, и пытаясь в них активно интегрироваться, мы работаем уже над новой моделью, вот Digital Smart University, и эту философию мы назвали уже Open Science. Следующий, пожалуйста, слайд. Это
тоже очень важная задача. То есть вот мы полностью осознаем, что для дальнейшего развития и реализации тех амбициозных задач очень важно интегрироваться и в международную научную повестку, и в международные научные программы. Конечно, наши достижения, они несколько шире, чем те четыре, представленные здесь, но это самые крупные. Это вхождение в проект «Фантом» в области трансляционной медицины, создание новой международной площадки ТИОР в области ЭКОЛ, это второе направление. КОКРЕИН – это тоже трансляционная медицина, о них подробнее Андрей Павлович Киас в своем выступлении скажет. Ну и последнее – это вхождение в области астровызова, нашей стратегической академической единицы, вхождение в российско-германский международный проект «Спектр рентген гамма». Следующий, пожалуйста, слайд. Следующий, это очень вот то направление, над которым мы работаем. И здесь наши первые достижения в области онлайн-образования. В качестве платформы мы сфокусировались на iTunes University. И здесь у нас уже представлены и развиваются три базисные программы. Это в области ЭКОЛ общая геология, это внизу. Потом у нас в области учителя 21 века – это взаимодействие в образовательном пространстве. Но тоже подробнее об этом скажут руководители стратегических академических единиц. Следующий, пожалуйста, слайд. Это тоже наш новый проект. То есть для большого университета очень важно анализировать лучшие практики и создать эффективную систему обмена знаниями и создания междисциплинарных групп развития. И вот с сентября месяца начал работу наш корпоративный университет, основная задача которого, то есть все наши сотрудники, это имеется в виду не только научно-педагогические работники, но и аппарат управления, проходит аттестацию на и оценку, и мы стараемся все новации, которые связаны с дорожной картой, деятельностью лаборатории, все руководители САЕ и прорывных направлений, они активно в этом задействованы. И мы надеемся, что вот это позволит серьезно увеличить вовлеченность всего нашего большого университета в те преобразования, о которых я говорил. Следующий, пожалуйста, слайд. Вот, он тоже очень важен. То есть теперь мы делаем уже ставку на новое поколение, которое с легкой руки наших молодых коллег назвали поколение ТОП-100. То есть, и мы стараемся в наших стратегических академических единицах и в наших open lab'ах, и в наших прорывах, приоритетах подключать и уже формировать рядом с опытными менторами, тьюторами и известными учеными уже молодых последователей, которые бы могли в дальнейшем подхватить и развивать те положения и те ценности, которые сформированы в соответствующих научных группах. И мы очень рассчитываем, то есть вот следующий, пожалуйста, слайд, чтобы мы сделали специальный план. Я уже говорил, у нас есть сейчас специальная стратегическая академическая единица по отбору, с одной стороны, поколение ТОП-100, а с другой стороны, по передачи им больше полномочий по вовлечению в те преобразования, которые сейчас происходят и в образовании, и в нашем университете. Ну и на этом слайде справа представлено ваше внимание, как растет экосистема, то есть экосистема нашего университета с точки зрения численности вовлеченных. Она представлена в этих больших овалах, а с точки зрения бюджетных составляющих, это вот в стрелке, которой справа. То есть, если сам университет, это порядка 3500 научно-педагогических работников, то с площадками трансфера численность увеличивается еще на 5600 человек. Если мы берем поезд инновационных предприятий и инжиниринговых центров, о которых я говорил, экосистема увеличивается уже до 33 тысяч занятых. Но если взять весь пояс тех предприятий, с которыми мы сотрудничаем, и региональных, и международных, то экосистема, она уже увеличивается до 425 тысяч занятых в высокотехнологичных секторах экономики.
Следующий, пожалуйста, слайд. Вот здесь уже небольшие итоги. То есть слева, что у нас получается, и справа все-таки, что у нас, где мы хотели бы расти все-таки быстрее, и где нужна ваша помощь, и на что мы будем стараться фокусировать наши усилия в дальнейшем. Я перечислю. Самое главное достижение – это вхождение в предметные рейтинги и получение 4 звезд в Quaquarelli Simons в ведущем рейтинговом агентстве. Следующий – это прорыв в области создания площадок в области трансфера технологий. Практически планы, которые мы ставили на 2020 год, уже сейчас выполнены. Существенный рост доли иностранных студентов в 6 раз с 3% до 15%. Вхождение 5 журналов КФУ нашего университета в международные реферируемые базы данных Web of Science – это 3 журнала и Scopus, 2 журнала. Вхождение в 4 крупных международных программ и проекта, создание корпоративного университета и запуск процесса формирования поколения топ-100. И над чем мы планируем работать, где все-таки достаточно сложно, не все у нас получается, это, во-первых, это развитие онлайн-обучения, их продвижение на международные онлайн-платформы. Следующее, это следующие две проблемы, они связаны, то есть ввиду того, что, скажем, очень непростая внешнеэкономическая обстановка, и есть некоторые санкции, есть некоторые опасения. Все-таки, к сожалению, в части привлечения ведущих, в первую очередь тех, которых ученых оценивает Polaritiv Analytics, у нас динамика несколько медленнее, чем хотелось. Поэтому вот здесь, то есть мы поставили для себя задачу 2018-2019 год ликвидировать и сфокусироваться на этом разрыве. Следующий, пожалуйста, слайд. Это ту роль, то есть оранжевый, это наши стратегические академические единицы. То есть это какую роль в преобразованиях в части наукометрики, в части финансов и в части вовлечения студентов иностранных и научных работников оказывает наша программа на развитие университета. Видите? Это 62% всех наукометрических данных, 73% иностранных студентов, 66% иностранных сотрудников и 65% привлечения финансирования – это заслуга нашей дорожной карты и стратегических академических единиц. Вот этот новый слайд, я думаю, это и для наших коллег он будет интересным, потому что и для вас. Это статистика, сколько вложила Российская Федерация в этот проект, причем мы разбили это по стратегическим академическим единицам с 2013 года по 2017 год включительно. Это по факту, поэтому вы посмотрите. И рядом это сколько нам удалось привлечь самим из внебюджетных источников, из коммерческого сектора. Так, трансляционная медицина – это 1 118 000 000 рублей, привлеченное финансирование – 1 517 000. То есть вы видите коэффициент, то есть такой финансовый. Да, простите. Коэффициент составляет это 1,4. В области «Эконефть» наши, вернее, не наши, вложения составили федеральные 480 миллионов рублей, привлечено было 763. Всего 1 243 000 000. Или здесь, ну, скажем, вместе с «Астер Челлендж» они лидеры. То есть на рубль вложений федеральных они привлекают 1,60 рубля. Но это начало, я объясню. То есть, чтобы вы видели, что это эффективность этой программы, что она не только висит на, скажем, на государственном финансировании, но и активно поддерживается еще и коммерческими секторами. Astra Challenge тоже, несмотря на то, что было вложено 130 миллионов, 212 миллионов было привлечено, и коэффициент соотношения бюджетного и внебюджетного финансирования составил 1,6. Квадратура трансформации педагогического образования. Здесь небольшие вложения связаны с тем, что мы уже активно инвестировали туда по программе развития из других источников. Но при этом они также привлекли 95 миллионов рублей, и коэффициент
Софинансирование составил 1,4. То есть, в принципе, он на уровне среднее по университету. Ну и по общеуниверситетскому направлению, то есть, помимо всего, из всех бюджетных источников нами было привлечено 1 152 000 000 рублей. Софинансирование составило 1 600 000. И также общий коэффициент софинансирования 1:4. Следующий, пожалуйста, слайд. Поскольку мы сейчас, вот, как уже говорил, работаем над видением университета модели 4.0, мы наш KPI также расширили. То есть вашему вниманию представлены наши задачи в области развития науки до 2020 года, развития образования до 2020 года, по модели университета 3.0 развитие в инновационной сфере до 2020 года, но и все, что связано со Smart University, Digital University, это 2020 год. Вот, уж позвольте, это очень кратко получилось, наиболее значимая трансформация, поэтому, если будут какие-то вопросы, готов на них ответить. Большое спасибо. Спасибо, уважаемый Владимир Рашидович. Если вопросы есть какие-то, или, может быть, мы в конце обсудим это. Наверное, у нас будет время для обсуждения. Вот сейчас, мне кажется, надо послушать стратегическо-экономические единицы, как мы договаривались. А в конце уже будет 1,5 часа обсуждения, которое мы обсудим. Тогда я сразу предоставляю слово Михаилу Алексеевичу Варфоломееву, руководителю стратегическо-экономической единицы «ЭКО-нефть». Пожалуйста. Только это как раз наше поколение 5 топ-100. Да, была такая идея, чтобы не только на словах, чтобы вы воочию видели вот на тех молодых перспективных ребят, на которые мы планируем делать ставку в дальнейшем. Я попрошу докладчика минут 15-20 докладов, затем уже вопросы по стратегическим и экономическим единицам. У меня вопросы будем задавать сразу. Спасибо. Прошу вас. To International Council, for me it's a very great honor to introduce the Strategic Academic Unit ECOWORK. And a few words before, what is its Strategic Academic Unit? As Marat Rashidovich has said, is a mega faculty, mega institute consortium. The main idea of it to realize interdisciplinary research work and educational programs in order to solve some global challenges in different areas. And our strategic unit was introduced in the university in 2016. And you can see on this slide that transformation of university in strategic academic unit in priority area devoted to oil and gas can help us to significantly increase the indicators. So you can see that we significantly increase the international student content, publications, the quality of publications, international education programs, and our parameters. Also on this slide you can see the main results of this year, and these results contains educational results, so we developed some new programs and new educational system for training courses. I will say a few words later about it in more details. And also we have new exchange and educational programs with our international partners and new English education programs. And also, of course, we have some very important research results in the area of oil, gas, and climate changes, and they are presented on this slide. Please, can we go to the next one? And a few words about why a strategic academic unit was appeared in Kazan University. Of course, in the world there are some very important global changes devoted to growth in energy consumptions. Everybody of us know that after a few years the population of the planet will increase several decades of percentage, and of course for this quantity of population we need a new energy sources, and of course this is a global challenge where to get this energy, how to produce it, how to ecologically and efficiently use it. And of course the second one is the global warming. If we use a lot of energy, especially from fossil fuels, and if these technologies for recovery of it is not very efficient and not ecological, it significantly affects on the global climate. And this is one of the global changes. And of course, third one is the environmental pollution, which devoted to also to usage of fossil fuels. And if you look on the these figures, we can say that usage of coal significantly increase the amount of CO2, and this emission is very big problem for the planet. And we need to solve it by change of energy sources and energy consumption technologies.
And the last one, in the area of fossil fuels, there are some changes devoted to oil prices. From one side, its effect on the socio-economical situation in the countries which produce and recover the fossil fuels. And our side, it's also effect on the development of alternative and renewable energies, because without development of fossil fuels, we cannot get a new alternative and renewable energies. Please, next slide. And in these global challenges, we decided to specialize on two of them, which devoted to development of new ecological, energy efficient and economically efficient technologies for oil recovery, oil exploration, oil refining and petrochemistry. And we have two concepts which are very new and innovative in new area of oil and gas system. Before were two revolutions in oil recovery. One was horizontal wells, the second one was hydraulic fracturing. And nowadays in Kazan we try to develop a territory revolution devoted to in situ oil upgrading. It's like two processes, oil recovery and oil refining in the reservoir. So this is a new concept which helped to save the ecological situation, not have pollution on the environment and get required amount of fossil fuels for the planet. And the second very important area of our development is husk grades. This is a main source of hydrocarbons for the future. And if we transfer to the next slide, we can see. Could you please next slide? Yes. We can see in more details description of these two our research breakthroughs nowadays. We work together with the main world leaders in this area, and we realize research programs not only for fundamental research but also with the biggest oil companies from all over the world. And also in area of husky rate, we specialize in three areas. It's a recovery of husky rates, its effect of methane and methane emissions on the climate changes and its transportation of hydrocarbons, which very important nowadays because today a lot of attention is paid on the Arctic oil fields, and in this case transportation is the main problem. And in this area we also develop our technologies and work with famous companies all over the world and institutes as well. Next slide, please. Also one of the strengths of our academic unit, we not only want to explore and to recover fossil fuels, we want to produce new materials, and of course it cannot be done without good technologies for oil refining, for petrochemistry, and our university develop all types of catalytic composition and technologies for their use to increase their efficiency and to get more profit from the oil and gas in the modern world. Next slide, please. And why KFU? Because KFU has a very good schools in the area of mathematics, geology, chemistry, and altogether this interdisciplinary research helps us to make a new contribution in this area. And now there is a new thesis that Tatarstan can be a second tech hub. You know that the first two oil revolution has been appeared in the tech hub, and tech hub became the oil recovery capital of the world. Nowadays we want to make a Tatarstan, due to new technology of in situ oil upgrading, a new world capital of oil recovery, refining and petrochemistry. And for this, in our republic we have all facilities, we have a biggest oil reserves, we have the biggest petrochemical and refining plants which help us to introduce our technologies in the industry. And we have also some our facilities which also will be presented in the next slides. And here are all our priority research projects which we develop in area of oil and gas. It includes exploration and recovery of oil. It includes the catalyst and new materials. And of course, the main purpose of the fifth our direction is the ecology. Nowadays, it's very important to get fossil fuels and not to disturb the ecological situation and make these technologies more efficient in the ecological point of view. Next slide.
And how it was, how we have been created. In 2016, on the basis of 7 institutes of KFU, we have opened 20 laboratories, which were like as research startups, which became its research in the different areas devoted to oil and gas. In this year, we transformed the situation. We created, on the basis of these laboratories, new centers of excellence, which works in these 5 areas, which presented on this slide. And all these centers of excellence, all the research, all the development and educational programs connected with our technology transfer. For this technology transfer, we have a very unique facilities in, here in KFU. We have joint catalyst factory where we can introduce a new technologies for catalyst production. And each year this factory can produce several thousands of tons per year of new catalysts developed in KFU. Together with Tatneft's company, we introduce a new technology on the pilot oil fields. It's a very new and innovative area for technology transfer in oil recovery sphere. And the last one, Marat Rasic said a few words about this center. This is Center for Chemical Technologies. So this is the next step after oil recovery. Here, in, on the basis of this center, we have pilot unit to test refining and petrochemical production technologies in the area of polymers, composites, catalysts, and all our products. Please, next one. In order to, the main point of our strategic unit is attract new people, new young scientists in our groups, and of course for this we need a famous scientist. So in our strategic academic unit we have 30 invited professors with high age indexes and all our parameters in the world rankings. And due to these mentors, we have attracted also a young scientist which has PhD degrees from foreign universities. And our idea is very successful because several of them which were joined our university last year, nowadays we have their own laboratories, their own projects supported by the Russian Scientific Foundation and by companies. Please. Next one. Here we represented the main parameters of our strategic academic unit, where we want to be in 2020. Some position in the rankings, some position about the publications. Due to our priority areas of in situ oil upgrading, husky rates, climate changes, paleoclimate, geology, stratigraphy, it will support our position in the area of chemical engineering, archaeology, earth and marine sciences and our world rankings. And could you please next one? And of course our steps to world recognition cannot be done without our partners. We have collaboration in research and education areas with the top 100 universities and all our universities which works with us. We have joint publication, joint research project, exchange of staff. Nowadays we collaborate with more than 50 universities and institutes all over the world. Which includes universities from not only universities but also research institutes, which positions are very high in their subject rankings. Next slide, please. And here are some examples of international projects. During 2 years, we can increase events significantly. If 3-4 years ago, we practically have 1 or 2 projects with international partners, now this amount is more than 20. So the realized project with famous catalyst universities and companies, creating hydrotops with world leaders in production of polymers and catalysts, and some universities which are main leaders, we do together joint project, which supported by the companies and by some European programs. We have some international project in the area of stratigraphy and in the climate changes and in paleolimnological transect. For example, the project PLOT, which realized together by 11 universities from Germany and Russia. We realized project in the oil recovery in situ oil upgrading with Chinese and Cuba oil companies and with Russian companies which have oil fields outside the country.
And nowadays our university was introduced in European Federation of Chemical Engineering. We work in one working party, and now we introduced in the second one, and together this year we submit a big project for Horizon 2020 University, which will be supported from European Commission, for European universities, and from Russian Ministry of Education and Science for Russian universities. And this collaboration includes leaders of chemical engineering from the Europe. Please, next slide. And one of our main achievements is a very good transfer of technologies. Due to some startup research, we can develop technologies and products which are now interesting for the industry. And now we have more than 50 projects with oil companies, petrochemical companies from Russia and from outside. So, for example, some of them are the big leaders in this area. And we can achieve it by creation a new system in our strategic academic unit. We develop a system of project management for not only scientists work on the research, and we have special people who manage the project and find the new companies which will support our technologies and which were interested in these technologies. The next slide, please. Not only research, we also work in the educational programs. In this area, we are more specialized on master's degree and post-graduate students programs. In this case, we realized some principles which are presented on this slide. We develop interdisciplinary programs which can be introduced not only for people from petroleum or geology, chemists, physicists, mathematicians, engineers, psychologists, they can be introduced in these programs, and they have some basic individual trajectories which will help them to be introduced in this area. And of course, now the world is became very small, and without electronic and distance education programs, we cannot go further. And we develop MOOCs and training courses for realization of online programs and distance programs of education. And our main, countries which are interested in this is countries which has export and import of oil, gas, and all our fossil fuels. And now about 35% of our students are from abroad, and they represent all different countries from all over the world. Next slide. Here are some our plans about educational programs. Some of them will be English speaking, some of them will be internationally accredited. So some plans about the MOOCs, and now we have realized MOOCs on iTunes platform and plan to introduce them in our well-known online program platforms. Please, next one. Some examples of our achievements in the education. So now we develop a special program for Cuba Oil Company. So in the area of oil exploration development, we realized a double diploma program with the Bergami Academy Freiburg, which is in the top 10 universities in the area of engineering and mineral and mining. We develop and realize program with the best research institute in the Europe in the petroleum, French Institute of Petroleum. And now we have opened a few our programs, English programs, which also we plan to make a double diploma. We started a joint program with the Southwest Petroleum University. It's the second university in the China in the area of geology, chemical and petroleum engineering. And we have accredited two programs last year. And of course, the main our achievements is the training courses. We realized 40 training courses, and one of the leaders of this direction is here, is Ildus Chukmarov. We have developed more than 1,150 programs, and we realized them not only for Russian specialists, but also for specialists from abroad, from companies and from universities from Europe, Asia, Middle East, and our countries. Next slide. Few words about our publications. You can see our positions in the rankings. During this time, we began one of the high ranking university in the area of fuel technology and crude oil in the Europe. And you can see our positions here. And we also improve our quality of our publications. So we have publications in very good journal, and the number of publications in Q1 increased
on 33%, and you can see our increase of publications in the area of chemical engineering, of marine science, and environmental science. So all these results can show us that we go in the right way. Next slide. So here is some description, because we have some recommendation from International Council, and we of course forced this recommendation, and we work on the international project. We develop the quality of our publications, and we develop a system of attraction of our new talents. So we have special foundation program for foreign PhD students, for postdocs, and which help us to get them talented young scientists from abroad. And we have opened a new consortium, international consortium, on the basis of KFU in the thermal method for enhanced oil recovery. And this consortium organized international conference. Two of them have been organized in Kazan in 2016 and 2017. And now we decided to put out from Russia this conference, and this next year it will be organized in China, after that in Colombia, after that in Canada. So we organize a new international consortium which is widely spread in the world nowadays. Next slide, please. And very important that artificial intelligence and digital technologies now very important all over the world, and this is a fourth revolution, technological revolution, and these technologies are very important for oil recovery and oil refining and petrochemistry. We have opened a special center of excellence in area of modeling of oil and gas reservoirs. Now we can create the artificial intelligence system for prediction of behavior of several thousand oil wells simultaneously. So it's a real situation, it's a real opportunity, and we do it for oil companies, and we plan to introduce these technologies in our areas. And next slide, this is two last slides about breakthrough projects, so it's our future. To the first oil direction which we develop, we also want to go in these areas, so climate change is very important. And we work on a project which is devoted to the study of methane emission as a source of climate changes and as a new method to recovery by new oil fields. And it's very important nowadays, and you can see some details on the slide. I think we can discuss it in more details later. And the second breakthrough project on the next slide, devoted to ecology. So we also want to in future to develop these areas devoted to eco-biotechnologies, which are very important for clean food, clean water, and clean area and earth. And here's some partners of this breakthrough project and some leaders from the world leading scientists. And the last slide, please, next one. This is our indicators which we want to achieve in the 2020 in all areas, education, research and innovation and digital technologies. So some of them are practically realized nowadays. And in this case, we are optimistic that we can achieve them after 2 years. Thank you very much. Thank you, Mikhail. If you have any questions, please ask them. If you have some questions, please. Yes, probably just one question that comes up very immediately is your goal of the support of the Strau is that you have the tendency you want to have a financing, third party financing of over 3/4. And this was already a point that Marat was bringing up. For each invested ruble, we get back 1.6. That's a very noble task. But it is against sustainability, because we know about fluctuations, especially from the industry side. And I would like to know, where is your threshold? Or with other words, how will this be made sustainable? You have to go, or to envisage to go to a 2 or 3 years period where it will not be possible to get more than, say,
0.8 for every ruble. Is this in the concept somewhere, either in the Strau, because the Strau is big, it can be also financially self-provisional, or is it foreseen in the on the university level? That would be one of my pertinent questions at the moment. So why we are optimistic in this area? Because 2 years ago, this was much smaller. So during these 2 years, you can see from the presentation, we increased the amount of project two and a half times. And we increased this project not from federal, this is from companies. And now we increased the project with foreign companies. And what is why we think that it will be, that it will work? Because we introduce a new technology in the petroleum industry all over the world, not only in Russia. And in this area, introduction of this technology gives us some input, and after to support them, to modernize them, to make it more efficient, gives us opportunity to get second time money from the same companies. Marat want to say something, yeah. Thank you very much. It's the most important question, all concerning the financing. And I want to tell about the general condition of this program, because the task of Ministry of Education, who is the main sponsor of this program, that to 2020 we must get for 1 ruble of the investment from the federal budget, 2 rubles from the alternative sphere. And the example of this Strau, they show that because they oriented for the commercial innovation at the sector, it will be possible. Thank you. Hello, Professor Alou. Putting so much development on the oil program, knowing that in the energy, the future will be for new type of technologies, I have the feeling that the material research part, which is part which is connected with physics department, chemistry department, is a little bit neglected in this orientation. I don't know whether it is. Maybe you could have that in your ground state type of development, but my feeling is that it is a task of a university to get enough broad thinking to go towards things which are not going to be paying off immediately, but which will be extremely important in the future. So I wonder whether this part on the materials for photovoltaics, for other sources of energy are included somewhere in the background of this program. So you're extremely right about that. It's very important for the future. And of course, maybe in my presentation I didn't say a lot of words about it, but this is the main of our research direction. So we work in the area of materials. The biggest input is get from development of new catalyst for different processes, and catalyst for alternative energy sources, for hydrogen production, for electrochemical production. So we develop a lot of catalysts which now are not only research but also transfer of technologies. And of course we will increase this amount of new materials direction from day to day. And we work on new polymers, surfactant, and all our materials which are important for daily life. Okay, not only materials for oil, exactly. It's in the this strategic arrangements unit called materials, energy in materials for future.
know, materials included, and also different areas of material research we put to different strategical academic units. Next speaker will talk about the medical direction, medical biological direction, and also there are too many research about materials in this strategical academic units. Oh, this is distributed between, because materials for materials is nothing, you know, we should know what is. What is it? Yeah. Отлично. Okay, something like this, okay? Александр, please. I'm very much impressed with the information about development of digital simulators for oil and gas industry. So is it just a purely academic project or you have some industrial partners? This is not only industrial but also educational. So we have a project with real oil companies and we simulate the oil recovery and oil transportation and exploration together with oil companies. So this is research, this is transfer of technologies, and we also involve our master students to make the master project together with companies. So this is project-based education as well. My question, that is clear. Do you have some industrial partners within Russia or abroad? Yes, we have industrial partners from Russia, and now we began some project with Middle East companies. From Russia, Tatneft, Gazprom, Lukoil, the biggest oil companies, and from China, yes, from China, PetroChina, and Middle East is now with Oman and Malaysian companies we start projects. Okay, thank you. Enough. Тогда я предоставляю слово следующему спикеру. Это, значит, Андрей Павлович Киясов, руководитель САЕ трансляционной медицины. Пожалуйста. Okay. Dear member of International Council, couple of months here in Tatarstan Republic, it was huge discussion about languages. So in this case, you are in a best position than our colleagues who is sitting behind me. And sorry, I will talk in Russian, because in this case, you will see in English everything in slide for all auditory. Стратегическая академическая единица 7П медицина, она получилась путем трансформации из направления биомедицина и фармацевтика. Сегодняшняя наша встреча для нас в большей степени важна по нескольким причинам. Первая причина. Когда идут заседания Международного совета, я имею в виду российского, по повышению конкурентоспособности, мы ограничены во времени. Безусловно, если мы проведем с вами целый день, то мы сможем убедить вас, что что-то мы делаем интересное и правильное, потому что делается очень много. Вот я рассматриваю эту встречу в большей степени с какой позиции? Нам давалось 10 минут на весь доклад, и вот те материалы, которые вы имеете, это те материалы, которые имел тот международный совет. Что было нами не учтено? И что можно сделать лучше для презентации? Если вы дадите эти советы, они на самом деле будут очень нам полезны. Поскольку вот здесь написано, так сказать, вы видите на этом слайде, они стандартные были сделаны для всех стратегических академических единиц, то есть базовые и продвижение, это вот верхние графики, то, что с 15 по 17 год. Вот, важно отметить, что у нас создана полная цепочка трансляционных исследований, начиная от фундаментальных исследований, мощной лабораторной базы лаборатории, опытное производство и сейчас своя клиника. Будьте добры, следующий слайд, пожалуйста. Само направление биомедицина
и фармацевтика, почему мы трансформировали в стратегическую академическую единицу трансляционная 7П-медицина. Первое. Ну, вы знаете, что трансляционные исследования – это одно из вот таких основных дорог сейчас во всей науке, то есть чтобы как-то привнести. Трансляционная медицина – это тоже мейнстрим, так сказать, непосредственно во всей медицинской науке. Соответственно, мы не отказывались, мы всегда, и мы докладывали вам, что мы будем развивать трансляционную медицину. Вопрос возникает, почему мы назвали 7П. А мы разве, вот Марат Рашидович, Данис Карлович, мы не докладывали Международному нашему совету про стратегические инициативы? Нет, да? Тогда, sorry, because you didn't know about this, why it's 7P, I will explain it in Russian. 7P. Вы знаете, что Лероу Худ, системный биолог Соединенных Штатов, он сначала предложил 3П-медицину, то есть персонализированная, прогностическая и профилактическая. Но потом он же, рассуждая, предложил, что должна быть еще одна П, так называемая патисипативная, потому что вы можете пациенту предсказать, сделать прогноз и персонально к нему как бы отнестись, но если он не будет вашим партнером, то ничего хорошего не будет. Поэтому вот это вот участие патисипативное – это 4П. Мы же задались следующим вопросом. А есть ли сейчас специалисты и врачи, которые могут внедрять вот эту идеальную 4П-медицину? Их где-нибудь готовят? Их нигде не готовят. То есть это пока теория. Соответственно, мы перестраиваем свои образовательные программы для подготовки врачей и специалистов для всей отрасли здравоохранения. Это не только врачи, это все специалисты отрасли здравоохранения. Для реализации вот этой вот 4П-медицины. И это как раз дополнительная Providing P. Следующий вопрос, который мы задали себе, когда рассуждали. Мы будем работать на старом оборудовании. Простой пример. У нас сейчас в лабораторном корпусе на Парижской коммуне стоят секвенаторы, которые мы купили, когда началась программа развития, капиллярные. Те самые секвенаторы, на которых делался геном человека. Но сейчас эти секвенаторы стоят, потому что даже не производятся реагенты. Это уже прошлый век. Соответственно, нужна разработка новых технологий. А эти новые технологии, это по сути дела, так сказать, это то, что называется упреждающее наперед быстро разработать новые технологии. Вот это преемптив, это уже научное направление. И, наконец, дополнительно, и это дополнительная третья П, она согласуется с тем, что, то есть мы ее назвали point of care, точка ухода. А это не только потому, что у нас есть клиника, это не только потому, что произошла геномная революция, это как раз еще потому, что произошла и четвертая промышленная цифровая революция. И, соответственно, так сказать, точка ухода за больным в области вот этой персонализированной медицины, вот этой пусть уже сейчас 6П, она должна быть в любом месте, в госпитале, на дому, outpatient, то есть под постоянным контролем. Поэтому мы сформировали именно вот такую стратегическую академическую единицу, почему 7П, понятно, и туда вошли достаточно много и физиков, и химиков, и математиков, потому что она междисциплинарная, я покажу чуть позже. Следующий слайд дайте, пожалуйста. Вот. Вот это как раз и есть то самое междисциплинарное ядро, то есть когда в центре находится институт фундаментальной медицины и биологии, а вокруг него, посмотрите, все другие институты, то есть здесь только ядро показано, то есть оно намного больше, это первый уровень, так сказать. Вот. Это институт химии, институт физики, и математические школы, и инженерный институт. Будьте добры, следующий. Это те этапы, по которым мы шли, и вы помните, мы докладывали 13-14 год, когда мы сформировали лаборатории и центры превосходства. Дальше это было расширение международной коллаборации
и включение в состав университета клиники. Ну и, наконец, вот с 2017 года мы на самом деле говорим уже о том, что мы должны развивать вот эту персонализированную и digital medicine. Будьте добры, следующий слайд. А стандартный слайд. Вот эта презентация была дана, когда мы защищали, то есть как как дополнительный материал, когда мы защищали перед Международным советом Минобровским. То есть то же самое вы видите людей, которые, так сказать, как бы авторитетные уже ученые, те, кто вырос за время реализации программы, и те, кто, так сказать, составляет поколение топ-100. Поэтому, ну, это просто красивая картинка, но многие из как бы всех трех когорт, они присутствуют здесь, и мы можем пообщаться дальше. Следующий слайд. Международный совет год назад критиковал нас, я имею в виду университет в целом, что у нас нет международных проектов. То есть они понимают под международными проектами, например, как проект «Геном человека», или, например, «Брейн», или еще что-то. Мы говорим, да, наверное, мы не доросли, но наша стратегия такова, что мы от открытых маленьких лабораторий переходим к открытому научному пространству, а потом становимся глобальными игроками. И в качестве примера мы привели три вещи. Первая вещь. Это инициированный нами проект совместно с нашими коллегами, скажем так, русскоговорящими учеными, проживающими за рубежом. Они организовали организацию, которая называется RASA. Russian Academic Speaking Association. Это организация ученых, работающих, если в Америке это RASA USA, если в Европе RASA Europe, и есть еще RASA Asia сейчас. Значит, вот совместно с европейской и американской RASA мы инициировали проект по разработке новых лекарственных препаратов для лечения последствий строк. Кроме того, мы инициировали проект совместно с нашим японским партнером. Они уже провели 5 фантомов. Это функциональная активность генома проверяется. По сути дела, инициаторами проекта «Фантом мышца» стал наш университет. Ну и, наконец, третий, как мы считаем, глобальный проект. Мы стали единственным на постсоветском пространстве точкой для содружества ККРЭ. Следующий слайд покажите, пожалуйста. Вот. Это как раз тот самый проект, который вместе с РАСой по цереброваскулярным заболеваниям. Они у вас есть в бумажном виде на столах, эти все. Следующий слайд. Почему мы считаем, что он международный? Потому что, посмотрите, здесь четко расписаны роли всех участников, роли по годам и расписаны партнеры. То есть это как бы ведущий университет как в России, так и за рубежом. Будьте добры, следующий слайд. Это как раз по проекту «Фантом». Ну, вернее, этот проект, он не как «Фантом» подавался. Это подавался как проект «Научный прорыв». Вот. Профессор Кайшизаки, кстати, в этом году присутствовал на защите нашей дорожной карты в Екатеринбурге. Вот. Потому что Международный совет Минобра все время не верил нам, что мы работаем с Рикеном и что профессор Кайшизаки как бы курирует очень многие проекты, и поэтому он сам приехал и сказал, да, так сказать, КФУ – это хороший, надежный партнер, мы развиваем, и у нас есть сейчас благодаря, поддерживает это Дмитрий Альбертович Таюрский, связи все с Японией, у нас есть даже своя единица академическая, то есть своя лаборатория на территории Рикена, наряду с тем, что своя лаборатория есть клиническая, Рикен КФУ здесь. Вот. Следующий слайд, будьте добры. Еще один слайд, это уже филологи инициировали, филологи в области медицины, это в области нейролингвистики, руководитель этой лаборатории присутствует тоже здесь, она ответит на эти вопросы, если есть. Дайте следующий слайд. Вот. Один из слайдов был в области фармацевтики, мы его подавали как на мегагрант, это по лекарственной устойчивости, но, так сказать, как бы детали тоже можем пояснить отдельно, потому что вся эта раздатка у вас есть. Следующий слайд, пожалуйста. Вот. Ну, а это были те самые основные вопросы, которые, так сказать, и по деньгам, и по всему, которые задавал Международный совет, и мы, безусловно, на них постарались ответить. В первую очередь, дайте следующий слайд, я покажу. Вы знаете, нас критиковали
критиковали, все время нам говорили, где вы печатаетесь, какие-то там мусорные журналы. Вот здесь на этих слайдах вы видите и база данных Scopus, и ВОЗ, и вот красным отмечено по годам рост. Это то, что, так сказать, в первой квартале журналов и Q2 вы видите, что более... Практически 60-70% публикаций в нашей стратегической академической единице – это как раз первая и вторая квартиры. Ну и здесь ряд публикаций, которые были, так сказать, в 2017 году, вы видите, тоже. И следующий слайд. Вот. Ну, это стандартно то, что мы давали, как мы будем расти. Поэтому я благодарю за внимание. Я уверен, что я не рассказал вам про все наши возможности, которые вы знаете в области биомедицины. Я просто акцентировал на почему мы назвали стратегической академической единицей и почему СМП. Безусловно, можно потом, так сказать, поговорить о деталях. Но важно для меня, наверное, и для всех другое. Вот это мы давали Международному Минобровскому совету. Что из того, что мы делаем, и вы знаете о том, что мы делаем, мы не учли и не показали выигрышно. Все, спасибо. Да. Спасибо большое. Если есть вопросы, пожалуйста, члены Международного совета. Мне как по-русски можно говорить? Мы вчера разговаривали по этому поводу много в рамках вот присутствующих людей. И одна вот вещь выплыла, которая сейчас проявилась из вашего выступления тоже, Андрей Павлович. Значит, здесь никак не показано присутствие фундаментальных научных достижений. Вот то, что называют фундаментальной наукой, да, это, конечно, не профитные вещи в смысле денег, но это очень показательная вещь, то, что называется visibility. Да. И вот если бы это в каком-то виде было представлено, а у вас наука очень научная часть, очень значительная, и там и это называется life science, да, где, в общем, и физика присутствует, и химия, и Казанский университет всегда был значим, как физика и химия, и вот и, ну, то, чем мы всегда хвалились, да? И вот мне хотелось бы, чтобы, ну не мне, это на самом деле резюме наше общее, мы вчера об этом говорили, что результаты фундаментальных исследований должны быть как-то инкорпорированы сюда и показаны лицом. Хотя вот у вас последний слайд по публикациям, по ним уже видно, что да, действительно вещи представлены фундаментально. Ну вот мне даже так кажется. Нет, огромное спасибо, потому что мы видим, вы понимаете, глаз замыливается, и важно, на самом деле, вот взгляд со стороны. Вот даже то, что вы сейчас сказали про Life Science, я забыл сказать. Дело в том, что и Марат Рашидович не показал. Мы попали в Times Higher Education в 17 году. Уже не было. Было. В 500 лучших вузов в Life Science. Да. Так сказать, вместе с московским и санкт-петербургским. А в рейтинге QS мы сейчас находимся на позиции 509. Соответственно, в следующем году, поскольку там идет нарастающее, мы тоже в Life Science попадаем. Поэтому вот где-то мы не дорабатываем, я поэтому и спрашиваю вот вас совета. То есть не допоказываем. Спасибо. Следующий доклад будет делать руководитель САИ «Островызов» профессор Шерстяков Олег Николаевич. И вот сегодня у нас руководитель этого САИ присутствует здесь, научный руководитель Столобинский Алексей Александрович. Вот я хочу его поздравить, потому что буквально вот вчера пришла весть о том, что сегодня Алексей Александрович произведен в офицеры ордена академических пальм. Есть такое, значит, звание во Франции. Прошу вас поздравить вас. Поздравляем, Алексей Александрович. Это очень почетное такое звание за укрепление спасибо. Сотрудничества в области науки между Россией и Францией.
такой. Спасибо большое. Значит, Олег Николаевич, прошу вас. Падают, видите, иногда и работают микрофоны. Уважаемые члены Международного совета, уважаемые гости, позвольте мне представить стратегическую академическую единицу, которую мы назвали вот так вот достаточно амбициозно «Астровызов». И следующий слайд. И почему это возникло? Вы знаете, что стратегические академические единицы, они должны отвечать глобальным вызовам. И вот здесь, конечно, что космос является одним из глобальных вызовов. Это космические угрозы, это эффективность космических программ и, соответственно, изменение окружающей среды и климата. Почему эффективность? Почему вдруг космос? Потому что, собственно, сотни миллиардов долларов потрачены на космические программы, а применение космических вот таких технологий на Земле, оно, в общем-то, не так сильно распространено, и в особенности в образовании. Поэтому наш ответ на вот эти глобальные вызовы – это создание международной научно-образовательной сетевой среды на базе именно опережающего образования через науку. То есть те технологии, те научные заделы, которые создаются, нужно их, собственно, внедрять в народное хозяйство. И, соответственно, второе – это мониторинг ближнего и дальнего космоса, планирование, управление ресурсами Земли. Дело в том, что когда Казанский университет оценивали рейтинговые агентства, оказалось, что именно в области космической деятельности Казанский университет, несмотря на свои небольшие KPI, а в 2015 году это было всего лишь 120 статей, оказалось, что эти статьи очень высокорейтинговые, и международные агентства увидели перспективу развития именно этого направления, и спасибо Казанскому университету, что именно это направление было номинировано в стратегическую академическую единицу. Чем отличается Казанский университет от других университетов России и мира? Это есть некая уникальность, связанная с инструментарием поиска быстропеременных источников. Это наши возможности по созданию приборов дистанционного мониторинга. Это наши компетенции, инфраструктура в области сильнодезии. Это наши приборы, инфраструктура и исследования в области звездных атмосфер и от оптического отождествления рентгеновских источников, и наши успехи в области построения моделей космологической теории аксионной электродинамики. Следующий слайд. В настоящее время в САИ «Астровызов» входит, собственно, два центра превосходства, которые объединяют 6 институтов КФУ. Это Центр астрофизики и космологии, 4 лаборатории, Центр космических исследований и технологий. Мы базируемся на 7 уникальных трансляционных площадках, среди которых астрономическая обсерватория имени Энгельгарда, которая старейшая обсерватория в России. Это планетарий имени летчика-космонавта Леонова. Это российско-турецкий оптический телескоп РТТ-150, который расположен у нас в Турции на высоте 2,5 километра. И радиофизический полигон, который расположен у нас
возле Казани в 30 километрах, который имеет ряд комплексов мониторинга ближнего космоса. Также на Северном Кавказе у нас есть своя астрономическая станция. Мы расположены возле специальной астрофизической обсерватории, и поэтому в настоящее время около половины сотрудников этой обсерватории являются выпускниками Казанского университета. И в Казанском университете создан уникальный прибор мини-мега-Тартора, сверхбыстрый телескоп для обзора всего неба, который в своем составе содержит 9 оптических телескопов, которые могут очень быстро наблюдать изменения на небе, и, соответственно, обзор неба очень большой, и в случае появления каких-то изменений в оптической яркости, все 9 телескопов направляются в эту точку, и за счет этого повышается его разрешение. Ну и вновь созданный учебно-технологический центр КФУ «Ростех». Следующий слайд. Как мы развиваемся? Если в 2015 году, вот видите, на верхнем части слайда, э, у нас хотя бы количество публикаций было 121, то сейчас мы вдвое увеличили количество публикаций, примерно в 3 раза цитируемость повысили, в 4 раза увеличили количество лабораторий. Очень много у нас иностранных студентов сейчас, преобладает количество магистрантов и аспирантов, и нам удалось нарастить нашу инфраструктуру. В настоящее время в рейтинге QS мы занимаем 301-400 место. Значит, основные достижения 2017 года здесь представлены, я о них потом немножко дальше скажу, но я хочу, что здесь есть очень яркие результаты, связанные, например, с обнаружением экзопланеты около звезды Герма-гиганта. Это первый случай в Российской Федерации. Значит, мы участвовали в работе по исследованию космического источника Блазара, самого яркого. Значит, мы создали теоретические модели аксионных звезд с регулярным электрическим полем и ряд, собственно, очень важных прикладных задач, о которых тоже будет сказано в дальнейшем. Следующий слайд. Вот как выглядят наши центры превосходства. Первый центр объединяет, может быть, больше фундаментальную науку, а второй центр, Центр космических исследований и технологий, больше объединяет наши лаборатории, которые связаны с применением результатов космической деятельности, с трансфером технологий космических в народное хозяйство. Следующий центр. И вот традиционный слайд, вы можете посмотреть, значит, наши лидеры, наше поколение топ-100, это молодые ребята. Я обращаю внимание на нижнюю часть слайда, вы видите, что в настоящее время у нас 37 высокорейтинговых ученых, и рядом с ними работают наши младшие научные сотрудники, аспиранты, их свыше 80, и именно наши лидеры, объединяя молодежь, они строят новые направления исследований. Я просто хочу сказать, что мне все время задают вопросы, Международный совет Министерства образования задавал этот вопрос, как можно, в общем-то, такими небольшими средствами заниматься космосом. И вот один из этих моментов, который здесь, именно за счет интеграции наших усилий, за счет участия в больших международных программах, за счет наблюдений на международных инструментах, за счет своего вклада, своей инфраструктуры, мы можем это именно делать. Следующий слайд. И следующий слайд показывает еще на один вопрос, который тоже задается. Есть ли жизнь после программы ТОП-100? И вот вы видите, что здесь в центре, значит, астрофизики и космологии у нас находится свыше... Значит, 24 приглашенных высокорейтинговых ученых, и рядом с ними работает наше поколение. И вот здесь вот показано, что
В настоящее время вот эти высокорейтинговые ученые дают нам около половины наших публикаций, и в этих публикациях свыше половины тоже участвует наша молодежь. Поэтому если финансирование, значит, для фундаментальных исследований будет иссякать, эти связи будут все равно продолжаться, и мы будем развиваться. Следующий слайд. Основные достижения 16-17 годов, почему? Потому что именно столько существует наше стратегическое направление в области образования прежде всего. Мы проводим две международные школы, которые объединили в этом году свыше 300 молодых ученых со всего мира. Это Петровские чтения, которые сейчас проводятся, и Международная летняя астрономическая школа «Космическая наука». Мы создали учебно-технологический центр Ростех, который сейчас имеет 19 программ дополнительного образования. Мы создали центр применения результатов космической деятельности, который также имеет 8 программ дополнительного образования. Мы базируемся на образовательных технологиях центра превосходства в области физики, где развивается среда, мультимедийная среда 21 века. Мы ориентированы на развитие практики ориентированного образования, и в настоящее время здесь созданы по применению результатов космической деятельности свыше 40 учебных курсов. Более 2000 школьников прослушали лекции, посмотрели научно-популярные фильмы в нашей обсерватории Энгельгарда и планетарии КФУ. Я хочу сказать, что в настоящее время, наверное, тоже благодаря и нашим стараниям, курс астрономии введен опять в среднеобразовательную школу, и в настоящее время мы прилагаем большие усилия по созданию мультимедийного учебника по астрономии, который позволит нашим учителям физики повысить качество образования по образованию, среднего образования по астрономии. Следующий слайд. Основные достижения 15-18 годов в области науки. Значит, с помощью нашего комплекса мини-мега-Тартора и орбитальной гамма-обсерватории Ферми нам удалось зарегистрировать рождение черной дыры. Это третье событие в мире. Я уже сказал, что обнаруженная экзопланета – это первый случай в Российской Федерации. И хочу сказать, что таких экзопланет, на самом деле, с такими возможностями, с таким расположением не так много. Их не более 20 обнаруженных на сегодня. Момент. Значит, реализован метод определения массы радиусов аккрецирующих нейтронных звезд. Это результат был использован при обнаружении гравитационно-волнового сигнала, возникшего в результате слияния нейтронных звезд. Построена теоретическая модель аксионных звезд. И по применению результатов космической деятельности сейчас строится геопортал Казанского университета, который показывает динамику развития вражных систем в зоне интенсивного земледелия европейской части России. Также мы запустили новый метеорный радар. Это радиокомплекс по исследованию быстрых процессов в радиодиапазоне. Этот комплекс является единственным в Восточной Европе. Следующий слайд. Вот как раз здесь показано нам, какие основные достижения в области применения результатов космической деятельности и тех технологий, которые мы наработали благодаря работе в нашем проекте, в нашем САИ, и которые в дальнейшем будут развиваться. Здесь, например, создан программно-аппаратный комплекс виртуализации, навигации и связи для роботизированных транспортных систем на базе беспилотных автотранспортных средств. В настоящее время вот это направление получило большое развитие, и буквально сегодня мы отправляем новый проект в консорциуме с КАМАЗом,
по строительству беспилотных большегрузных автотранспортных средств по поддержке научно-технических инициатив в России. Значит, мы создали образец системы генерации и распределения ключей на физических принципах для безопасности мобильных систем связи. Это разработка и студенческого конструкторского бюро радиофизика. Этот макет демонстрировался на выставке «Армия-2016». Сейчас создается макет радиоастрономического приемника для изучения спектра реликтового излучения. И это тоже очень интересный проект, который позволит небольшими средствами, как нам кажется, достигать больших успехов. Следующий слайд. Мы участвуем в международных проектах, и наиболее перспективным из них является наше участие в проекте Российского космического агентства и Германского центра авиации и космонавтики. Это запуск рентгеновской орбитальной обсерватории спектр рентген-гамма. Запуск планируется на сентябрь 2018 года, и здесь наше участие Казанского университета будет неоценимо с точки зрения обеспечения оптического отождествления новых рентгеновских источников, обнаруженных вот данными обсерваториями ЕРОСИТА, ЕРТ, ИКСЭ, значит, расположенных на, в этой орбитальной обсерватории. Увеличение в 30 раз чувствительности этих рентгеновских телескопов позволит обнаружить свыше 100 тысяч новых скоплений крупных галактик и свыше 3 миллионов активных ядер галактик и квазаров. Это прогноз, прогнозные значения, но я надеюсь, что они будут здесь реализованы. И здесь Казанский университет принимает участие еще в следующей вещи. Мы готовим молодых исследователей, а их потребуется свыше 60 человек, которые будут как раз обрабатывать вот эти оптические и рентгеновские результаты. Следующий. Значит, в этом проекте у нас участвует телескоп РТТ-150. И хочу сказать, что за 15 лет существования этого оптического телескопа обнаружены 25 новых галактик. И из 100 новых галактик зарегистрировано в обсерватории, орбитальной обсерватории «Интеграл». Это очень хороший результат. Почему? Потому что это говорит о том, что наши исследователи находятся именно на приоритетных направлениях вот такой астрономии. Обнаружены 15 новых тесных двойных звезд, звездных систем со взаимным облучением атмосфер и перетеканием вещества с одной звезды на другую. Следующий слайд. Значит, здесь уже много говорилось о том, что университет развивается как университет четвертого поколения, четвертой промышленной революции. И здесь оказался очень интересным наш проект. Проект распределенной реконфигурируемой интерферометрической системы комплексных исследований космического излучения. Здесь я хочу сказать, что наша астрономия развивалась таким образом, что радиоастрономия прежде всего, это большие астрономические комплексы, инструменты сначала на поверхности Земли, потом выведение в космос, но мы ограничены, собственно, подъемной силой наших ракетоносителей. И поэтому здесь мы видим, что главное направление наших усилий нужно и создание технологий – это распределенные системы мониторинга. Поэтому здесь мы планируем сделать свой вклад с точки зрения, например, синхронизации, регистрации пространственно разнесенных сенсоров, систем определения взаимного расположения с высокой точностью. В частности, мы планируем это сделать сначала на
на беспилотных системах коптерного типа, и сейчас мы уже такие работы ведем, а затем это выведение этих аппаратов с помощью наноспутников. Почему? Потому что это не требует больших финансовых вложений, потому что наноспутники по договору с Роскосмосом выводятся для ряда российских университетов на космическую орбиту бесплатно. Следующий слайд. Как ни странно, наши разработки в области построения систем определения взаимного расположения и синхронизации регистрации пространственно-разнесенных сенсоров с точки зрения широкополосных систем связи нашли свое применение вот в таком трансфере космических технологий в промышленность. Это беспилотные робототехнические системы, направление работ с НТЦ КАМАЗ. И здесь очень много различных направлений. От решения задач логистических перевозок до создания беспилотных грузовых автоколонн, работающих в экстремальных климатических условиях, до создания роботизированных погрузчиков на базе лидарного зрения. И данные разработки, они будут применяться не только с точки зрения большегрузных вот таких систем, но и с точки зрения, там, скажем, автомобилей, автобусов. И вот в мае 2018 года мы надеемся, что при открытии Керченского моста наш беспилотный КАМАЗ будет проходить в автоколонне беспилотных средств по вот этому Керченскому мосту. Следующий слайд. Мы нашли, благодаря тому, что мы создали ряд научно-исследовательских центров с крупнейшими компаниями в мире. Это КФУ Рода и Шварц, это научный центр КФУ Кейсайд, научный центр, научно-исследовательский центр National Instruments. Нами заинтересовалась наша промышленность с точки зрения создания учебно-технологического центра для практико-ориентированной системы подготовки кадров для предприятий ГК Ростех. И вот в настоящее время мы уже запускаем такие группы, и Ростех обеспечивает нам плановую переподготовку специалистов, и плановая переподготовка ежегодная – это 500 специалистов, это электронной промышленности России. Следующий слайд. У нас, конечно, есть и трудности, это и проблемы. Это, конечно, мы не очень большие, это недостаточная ресурсная база. Но, как я уже сказал, что это вхождение в международные программы, движение от Open Lab к Open Science позволяет нам надеяться, что мы наши проблемы решим. И трудности удержания молодежи в проектах, они будут решены за счет того, что мы инициируем ряд глобальных проектов малыми средствами. Мы работаем на острие 4-й промышленной революции и, собственно, та нишевая специализация, о которой я сказал, это гравитация, это мониторинг верхней атмосферы, это космоэкология, позволит нам занимать достойное место вот в нашем продвижении в рейтингах 5-100. Следующий слайд. Это традиционный слайд, который вы видели. Это целевые ориентиры до 2020 года. Но мы планируем, что мы войдем, по крайней мере, в топ-200. Будем наращивать количество публикаций, будем наращивать нашу академическую мобильность, развивать образование и, собственно, на основе наших площадок трансфера двигаться и привлекать средства нашей промышленности для того, чтобы мы были более устойчивы с точки зрения финансового нашего развития. Следующий слайд. Спасибо. Уважаемый коллега,
apologize, we don't have a real specialist here in our board on these subjects. But so when listening to the talk, I found it's very impressive. I mean, the breadth of activities, it's a very broad spectrum of things. But I have a little bit difficulties if I now recall what is really the profile of this strategic academic unit. Maybe this is something which I had a little bit in other presentations, more or less, that it's hard to, in a few sentences, summarize what is exactly the profile of the unit. And that is my maybe general recommendation, also coming back to your question, what can be improved, that we should have some kind of short summary or introduction telling us, I mean, non-specialists really, I mean, what is exactly the profile, and making the points, what really makes you strong and what distinguishes you from others, and what is your specialty. Если можно, дальше еще слайды покажите. Значит, вот здесь показаны основные образовательные программы. Это первая часть вашего вопроса. И вы видите, что значит, мы в первую очередь ориентируемся все-таки на магистровское, аспирантское направление образования. И здесь наши сильные стороны – это традиционные школы гравитации и теории относительности. И поэтому магистровское направление гравитация, теоретическая наблюдательная космология – такое у нас направление сейчас рождается. И мы немножко не спешим, чтобы делать их аккредитацию международных рейтинговых агентств. Почему? Потому что мы нарабатываем вот эти курсы, о которых я уже говорил. Да? Это математическое и информационное обеспечение космической деятельности. Это прежде всего спектралька Big Day. Это обработка больших потоков данных. Это прежде всего обработка спектральная обработка в различных диапазонах волн. Это радиофизические исследования в ближнем космосе, это прежде всего ионосферное метеорное расписание радиоволн и мониторинг именно на основе таких источников. У нас есть метеорный радар, который является единственным в Восточной Европе, и у нас свыше 30 лет непрерывных наблюдений метеорной активности. Это на самом деле очень интересно. Почему? Потому что мы исследуем метеорные потоки совсем в другой области, не в оптической, да, и с этой точки зрения мы наблюдаем метеорные частицы, масса которых 10 минус 4 степени грамма. Но когда мы исследуем траектории таких частиц, мы можем ожидать, что именно с этих направлений у нас могут быть большие космические угрозы с точки зрения астероидов. И этот метод, например, позволяет нам исследовать динамику ветра на высотах 90-100 километров, что нельзя сделать другими методами. И вы скажете, ну а что это дает для применения результатов космической деятельности? Дело в том, что, например, перестройка циркуляции верхней атмосферы за 2 недели раньше происходит, чем внизу. Тогда мы можем говорить о том, что значит, не будет, скажем, возвращения холода на поверхности Земли, и можно хотя бы, ну, скажем, сеять или там сажать какие-то сельхоз. Значит, дальше. Это космические технологии управления развитием технологий. И в частности, еще я хотел сказать, это космическая экология. Вот мы создали геопортал, он наполняется у нас. Это спутниковые дистанционное зондирование Земли из космоса. Это наблюдение динамики, скажем, как развиваются наши реки, как развивается овражная система, тоже с точки зрения вот, сельхозугодий. И мы дистанционно зондируем с Земли, учим уже, в общем-то, ну, как студентов и аспирантов, которые были достаточно далеко от этого. Мы сейчас ввели ряд спецкурсов, и это именно происходит за счет того, что мы концентрировали и интегрировали направления разные. Это и физические, и радиофизические, и геодезические в такие направления, которые традиционно не использовали их. Ну и основные направления, вот, о которых я сказал, это сильные стороны. Ясно, что международные программы просто так тоже не вклинишься, да, нужно входить с чем-то. И вот здесь мы проходим с нашей инфраструктурой именно это радиоэлектрическое
создать это оптический телескоп, телескоп РТТ-150. Это мега-мини-Тортора, это вот 9 телескопов, которые широкоформатное наблюдение неба могут производить. Это уникальный ионозонд, уникальный метеорный радар и ряд вот таких вот комплексных проектов, о которых я вам сказал. Coming back to a much simpler question, you were mentioning that you are implementing 19 programs in educational and then 8 additional programs. How does this relate to the manpower that you have in this trial? Or another way around, how big is, what do I have to understand under the name program? Is it a full educational program or is it just a lecture or something like this? Because the question would then be, how does it relate to the staff that you have available? Значит, у нас, как известно, есть бакалавриатура и магистратура, да, и дальше, значит, есть аспирантура, но есть еще переподготовка кадров для непрерывного образования и наших выпускников, и в частности для радиоэлектронной и космической промышленности. И вот эти дополнительные программы ориентированы именно на это. И откуда эти программы возникли? Дело в том, что у нас есть ряд международных партнеров, такие компании, как Rohde-Schwarz, Keysight, National Instruments, которые обладают уникальными технологиями, которыми нужны для нашей промышленности. В частности, например, для СВЧ-проектирования, которое нужно как для разработки радиоастрономических систем, так и для разработки радиоприборов, радиоэлектроники именно нашей промышленности. И мы с этой точки зрения делаем трансфер технологий крупнейших ведущих компаний мира для того, чтобы компании, промышленные компании России обладали этими технологиями. Мы являемся именно той площадкой, которая это может делать. И вот эти 19 программ дополнительного образования, они сформированы именно госкорпорацией Ростех по предложению промышленных предприятий, что им нужно. И тогда мы уже с помощью наших преподавателей, еще наших аспирантов и инженеров сформировали эти программы, и сейчас эти программы, они уже доступны, и мы набираем эти группы, и будет осуществлена переподготовка до 50 человек в год. Вот пропускная способность такого центра. Другие вопросы? I see with delight this also strong educational component. It's a very nice subject also to attract young people into science, and it is a nice combination from very fundamental questions to very applied things, navigation and all these things. And my question was, I see also there's a center of excellence in education physics, which I like very much, but is this connected with these teacher activities, or is it something completely disconnected? Вы уже слышали о образовательном центре в области физики. Мы его расширяем, да, в области физики и астрономии. И с этой точки зрения там создается ряд на основе виртуальной среды мультимедийной 21 века. Вот сейчас создается, например, учебник по астрономии для школьников, например. И мы надеемся, что вот такие мультимедийные учебники нам удастся создавать и для других направлений. Я расскажу, например, еще такое направление, как география из космоса. Почему? Потому что научный руководитель программы оптических наблюдений Международной станции, которая сейчас находится в космосе, он является членом нашего коллектива сейчас. И благодаря этому мы формируем, например, 2 учебника мультимедийных. Это один для школьников, это называется «География из космоса», где космонавты
ведут уроки для географии для школьников, и второй – это физическая география, это для студентов. Поэтому мы надеемся, что вот такие вот вещи, они будут у нас расширяться. Ну и, соответственно, управление инструментами, виртуальные лаборатории, то есть это все вот то, что может, то, что наработано в этом центре, оно расширяется и на наше стратегическое академическое, на нашу стратегическую академическую единицу. Окей. Okay. Еще вопросы? Спасибо большое. Тогда я предлагаю, значит, приступить к обсуждению следующего САЕ. Следующий САЕ – это учитель 21 века. Павел Мансурович будет выступать, да? Добрый день, уважаемые коллеги. Стратегическая академическая единица квадратуры трансформации педагогического образования является одним из редких примеров гуманитарных единиц в рамках программы, в рамках проекта 5.100. Но этот проект, на мой взгляд, чрезвычайно важен для нашего университета и для системы образования в целом, потому что он говорит о том, что успехи всех остальных направлений невозможны без трансформации образовательного процесса, начиная с самого юного возраста, школьного образования, образования в университете. И поэтому реализация нашего САИ говорит о том, что Казанский федеральный университет всерьез и надолго намерен развиваться в этом процессе, понимая, что сейчас буквально в течение 2-3 лет каких-то внушительных результатов мы здесь, конечно же, добиться, наверное, не сможем. Хотя я покажу, что мы делаем в этом направлении. Ситуация осложняется в том, что образование, особенно в течение последних веков, развивалось в условиях неопределенности. И примером, одним из примеров может являться высказывание Леонардо да Винчи, сделанное на рубеже 15-16 веков, его прогнозы. Например, люди будут передвигаться, не двигаясь, это автомобиль, говорить с отсутствующими телефон, слышать тех, кто не разговаривает, это фонограф, аудиозапись. С этим созвучен прогноз, сделанный Айзеком Азимовым спустя несколько столетий, который говорит о том, что профессии, существуют профессии, подчиняющиеся заданному, основанному на прошлом опыте алгоритму, и есть профессии, требующие постановки новых проблем и непредсказуемых решений в условиях неопределенности. Все это накладывает отпечаток на введение картин мира, которые по сути и определяют развитие нашей цивилизации. И одно из последних высказываний величайшего русского психолога, педагога, признанного во всем мире, Льва Выгодского, говорит о том, что все-таки мы с вами развиваемся в условиях неопределенности и персоноцентрической картины мира. Поэтому каким будет человек будущего, как раз-таки на это пытается, пожалуйста, следующая САЕ, на это пытается дать ответ наша стратегическая академическая единица, которая исходит из четырех основных постулатов. Первый – это трансформирующийся человек, что влечет за собой трансформацию образования. Трансформация образования требует трансформирующегося учителя, а в свою очередь это требует подготовки нового типа учителей. Именно на эти четыре основные постулаты направлены исследования, междисциплинарные прежде всего исследования, которые реализуются в рамках стратегической академической единицы. В качестве примера трансформирующегося человека упомяну названный уже сегодня проект, прорывной проект по исследованию нейролингвистических когнитивных способностей человека и практически в плане трансформации образования, инженерного образования, компьютерного образования. И я подскажу далее, насколько все направления, исследующие прежде всего человека, переплетены в рамках нашей стратегической академической единицы. В реализацию САИ вовлечено 10 подразделений Казанского федерального университета как основных единиц. Но я могу сказать, что реализуют практически, включены в работу практически все структурные подразделения нашего института,
потому что education, образование, является одной из основ их вообще жизнедеятельности. На основании этого консорциума мы выделили и развиваем несколько центров превосходства, в частности в области IT, технологий, робототехники, математического образования, образования в области физики и астрономии и образования в области наук о Земле. В этой связи хотел бы отметить все-таки идеологию развития нашего САЭ. Дело в том, что в 2011 году Казанскому федеральному университету были присоединены два педагогических университета. И сейчас мы являемся одним из трех крупнейших центров подготовки учителей в Российской Федерации, хотя как таковым педагогическим университетом не относимся. Поэтому, исходя из этого, мы развиваем свою стратегию планомерно и шаг за шагом, основываясь на той базе, которую мы имеем. Поэтому до настоящего времени в фокусе нашего внимания была прежде всего подготовка учителей для средней школы, но сейчас мы проводим трансформацию в направлении подготовки учителей для, вернее, педагогов для высшей школы. И к 2020 году наша цель создать полную систему непрерывного образования для любого индивидуума. Следующий слайд, пожалуйста. На этом слайде присутствуют наши основные показатели. И несмотря на то, что сейчас укрепляется мнение о том, что результаты исследований в гуманитарных областях не столь прозрачны, как в естественных, тем не менее, хотелось бы отметить наши успехи, продвижение в предметных рейтингах QS. В частности, я оговорюсь о том, что education – это новая сфера для Казанского федерального университета, развивающаяся только в течение 6 лет. Хотя подготовка учителей в Казанском императорском университете началась в 1812 году, но затем была прервана. Результатом текущего года стало вхождение Казанского федерального университета в предметный рейтинг QS в области education в топ-300 и продвижение в супредельных областях, которые напрямую взаимодействуют с подготовкой учителей. Это несомненный успех в области лингвистики, позиция топ-150, английский язык и литература топ-300. Обратите внимание на образовательные программы, которые мы реализуем. Они тоже показывают нашу идеологию смещения все-таки в область магистерских и докторских программ. И одним из, опять-таки, показателей трансформации, нашей трансформации, является увеличение доли магистерских и аспирантских докторских программ до 30% в численности обучающихся. И я думаю, это тоже достаточно такой отрадный факт. Несмотря на то, что сфера образования не является столь привлекательной для инвестиций, для проведения научных исследований, к сожалению, в настоящее время в России, тем не менее мы смогли создать достаточно стабильную финансовую систему, и 50% наших студентов, они обучаются платно, и это тоже, опять-таки, залог того, что мы достаточно успешно можем функционировать даже после прекращения получения государственной субсидии. В плане наших KPI, они тоже представлены на слайде, я бы отметил прорыв текущего года, то, что мы достигаем показателя 2 публикации в области скопа, все-таки мы ориентируемся на эту наукометрическую систему, до 2 публикаций на 1 человека, и далее я еще эти факты подтвержду, постараюсь подтвердить. В качестве наших наиболее крупных достижений в международном аспекте отмечу, вот они представлены на слайде, я бы отметил разработку 2 международных грантов с зарубежными коллегами, проведение 24 международных исследований. И что особенно важно для гуманитарной сферы, буквально на этой неделе прошло одно заседание, прошел один из семинаров проекта 5.100 в городе Москва, и было сказано о том, что все-таки гуманитарные исследования требуют
требуют своей системы оценки. И нам очень понравилось высказывание одного из ораторов о том, что экономическими методами быстро измерить эффективность исследований гуманитариев невозможно, и это сродни попытке анализа экономическими методами деятельности оркестра, когда, например, скрипач должен сыграть свой отрывок в три раза быстрее или три раза больше, и к ничему хорошему это не приведет. Поэтому для нас все-таки важна для гуманитариев эта репутационная основа, и выступление на крупнейших конференциях мира в области образования, я приведу для примера конференцию Американской ассоциации исследований в образовании, где количество участников традиционно бывает 15-16 тысяч, и представлены весь мир, причем отбор на конкурсной основе, мы смогли заявить свои исследования на всех этих конференциях. Кроме того, отлично складываются отношения с российской программой «Глобальное образование». Я напомню, что сотни молодых людей заканчивают мастерские программы в ведущих вузах мира по этой программе. И в этом году из 49 выпускников по направлению Education 20% изъявило желание продолжить работу в нашем университете. И мы отобрали их из них самых лучших. Отмечу и трансформацию нашего журнала «Образование и саморазвитие», который редактируется британским издателем Ником Рашби, который в течение 20 лет редактировал British Journal of Educational Technology. И в октябре мы подали заявку на включение в Скопус. Сейчас готовится заявка на включение в базу данных Web of Science. И подготовка онлайн-курсов. Некоторые функционируют на платформе iTunes University. Следующий слайд. Здесь я бы отметил все-таки, дело в том, что наши продвижения, наши статьи, они не появляются из воздуха. Это прежде всего исследования. И мы позиционируем себя как связующий мостик между российскими и зарубежными исследователями в области образования и в области teacher education. И в настоящее время мы реализуем 24 таких исследования совместно с известными международными ассоциациями в области образования и ведущими университетами мира. Как результат, это наши наукометрические показатели, которые, следующий слайд, за прошедший год начали сильно расти. В качестве еще одного достижения и признания наших исследований, нашего развития, организации образовательного процесса является проведение в 2018 году на базе КФУ нашего традиционного форума по педагогическому образованию совместно с региональной конференцией ISAT, International Study Association Teaching and Teachers, ассоциация, объединяющая 53 страны, и я думаю, это тоже опять-таки факт признания нашей деятельности. Далее. В качестве лидеров нашего САЯ мы прежде всего видим таких признанных российских и зарубежных авторитетов, которые очень тесно работают с нашими учеными, и молодых ученых, большинство из которых являются выпускниками мастерских программ в ведущих университетах мира, таких как King College of London, Birmingham University, Southampton University и ряда других. На следующих слайдах очень коротко я хочу продемонстрировать. Дело в том, что все-таки сейчас возникает мнение, что гуманитариев очень важно оценивать по наукометрическим показателям. И обратите внимание на количество публикаций. Если в 2016 году мы, безусловно, и мы признаем это, мы совершили ошибку, публикуясь в самых разных журналах, то в этом году мы имеем 43 публикации в области education. Это соизмеримо с университетами, входящими в топ-200 по предметному рейтингу Education в QS, такими как Freie Universität Berlin, Университет Майами, Высшая школа экономики. Но я обращаю ваше внимание, что 69% публикаций в этом году мы сделали в журналах первой и второй квартили. Для нас это опять-таки тоже показатель качества исследований. Следующий показатель, он касается цитирования каждой публикации. Я отмечу, что это 20% влияния на предмет
конкурентный рейтинг ГУЭС в нашей области, и он тоже показывает очень хорошее продвижение. И эта цифра не должна, опять-таки, наверное, настораживать нас. Дело в том, что мы объединяем вокруг себя порядка 30 российских университетов, которые вовлечены в орбиту наших исследований. И как раз-таки такая дисперсность, она дает очень хороший результат, результат дальнейшего цитирования наших работ. Следующий слайд. Коллаборация – это тоже условие нашего продвижения, и она тоже на уровне ведущих мировых вузов. Далее. Публикации, отрадный показатель, публикации в журналах, в топ-журналах 1%. И обратите внимание, что наша работа начала отдавать плоды. До 2016 года мы таких публикаций не имели. А сами мы реализуем второй год, и понятно, что в 2016 году мы этого сделать не могли. И вот результаты начали проявляться, и в этом году 2,5%, университет Оксфорда 2,6%, мы сделали публикации в журналах 1%. Далее. И еще один момент. В качестве приоритетных топиков тем Казанского федерального университета на первом месте сейчас присутствует тема именно по education, которую реализуется в рамках нашего сайта. Далее. И показатель публикационной активности только за последние 2 года среди университетов Европы, это данные системы Сайвал, мы занимаем 10 место в Европе по публикациям за последние 2 года. Далее. И еще один важный момент, который характеризует качество наших исследований, он тоже влияет на рейтинг КУЭС, дает 20% по индексу цитирования, вот обратите внимание, 14, а ведущие университеты мира, то есть топовые Хельсинки, Берлин, 17-16. То есть этот критерий для нас тоже медленно, но неумолимо растет. Хотя в долгосрочной перспективе, конечно же, мы проигрываем, потому что этого направления у нас просто не было. Далее. Так, в российском контексте очень коротко я бы отметил самые такие крупные достижения. То, что в этом году мы стали лидерами в России по публикациям в первой и второй квартиле. Мы занимаем 1 место по цитированию наших работ в области education. И по качеству приема абитуриентов наше направление психолого-педагогическое заняло среди более 200 вузов России 2 место, уступив лишь только Московскому государственному университету. Подчеркну, что это лучший показатель по направлению подготовки в Казанском федеральном университете. Далее. Что мы делаем? Не только наукометрия, но и практическая работа. Дело в том, что мы создаем новую российскую модель педагогического образования, которая является уникальной для России и привлекает достаточно серьезное внимание зарубежных коллег. И она включает все уровни подготовки детей, начиная со школы, завершая профессиональной переподготовкой. Ежегодно мы повышаем квалификации более чем 7 тысяч учителей нашей республики. Мы имеем несколько моделей подготовки. Мы сотрудничаем с Российской академией образования, которая здесь создала свой филиал. Далее. Теперь я бы хотел еще на один феномен обратить. Дело в том, что в России происходит изменение структуры подготовки учителей. И для зарубежных коллег, наверное, слово «педагогический университет специализированный» он ни о чем не говорит, потому что это очень редкое явление в зарубежных странах. И в России тенденция идет тоже же в этом направлении. И среди 275 российских вузов только 48 являются педагогическими. И вот проводником этой траектории на основе наших исследований, опыта взаимодействий с зарубежными коллегами, консультаций является Казанский федеральный университет. Далее. Мы были одними из крупнейших участников программы модернизации педагогического образования в России, реализовали 12% работ. Далее. И еще один наш проект, исследование многочисленное в этой области, это вариативные пути вхождения в учительскую профессию. В этом направлении мы очень
тесно сотрудничаем с рядом зарубежных вузов, например, с университетом, техническим университетом Дрездена. И, наверное, я не преувеличу, если скажу, что школьное образование находится в крайне критичном состоянии. Это было подчеркнуто в недавнем докладе Всемирного банка. И проблема нехватки квалификации подготовки учителей сейчас стоит достаточно остро во всех странах мира. И ту модель, которую мы разрабатываем и внедряем, она тиражируется уже в России, и мы надеемся, она будет интересна для зарубежных коллег. Еще один, опять-таки, момент, который мы транслируем на основе наших исследований, это создание единого центра магистерских программ, того, чего раньше не было в системе педагогического образования Российской Федерации. Далее. Наше главное достоинство, которое сейчас признается многими российскими и зарубежными экспертами, это фундаментальная предметная подготовка будущих учителей, которая опять-таки достигается за счет масштабов и многопрофильности Казанского федерального университета, и поэтому наши выпускники, они более востребованы, чем выпускники классических педагогических университетов. Далее. Это тоже наше нововведение, это модельные школьные классы, явление, которое не имеет аналогов в Российской Федерации. Мы имеем школьные лаборатории в Казанском федеральном университете, которые отображают лучший школьный опыт преподавания самых разных дисциплин по физике, по химии и по ряду других. Далее. Ну и то, что опять-таки интересно для и российских, и зарубежных исследователей, а под словом «интерес» я закладываю прежде всего коллаборацию, совместные исследования, продвижение нашего опыта. Это наличие площадок трансфера двух собственных лицеев, которые входят в топ-300 лучших школ России, через которых мы отрабатываем свои технологии, свои методики, и которые достигают за счет этого высокого качества образования. Далее. Это наш журнал. Далее. И в качестве уже итоговых слайдов хочу подчеркнуть те проблемы, которые в том числе стоят перед нами. Это проблемы с привлечением талантливой молодежи, но мы решаем это через ряд российских фондов. Ну и одна из таких, наверное, глубоких проблем, которую мы преодолеваем, это традиционно слабая вовлеченность российских педагогов в международные исследования. Но в условиях глобализации мира становится понятным, что без учета мирового опыта, без учета изменившихся социальных отношений в нашей стране, например, появления большого числа детей-мигрантов, мы продвигаться вперед не можем. И в этой связи закладывается большой риск, что долгосрочность получения результатов в нашей области, она может вызвать преждевременную смену траектории нашего развития. Наши показатели на, опять-таки, наши планы на следующий период. И далее я вынужден, потому что время, извините, пожалуйста. Вот мы, итоговый слайд, это наши целевые ориентиры на 2020 год. Следующий слайд, пожалуйста. Которые традиционно представляли все предыдущие ораторы. Я думаю, что мы в состоянии реализовать наши планы. Наработки в этом направлении у нас есть. И самое главное, если российская модель, которая реализуется в результате сочетание возможностей классической российской педагогической системы и тех новаций, которые внедряет Казанский федеральный университет, позволит, безусловно, повысить качество подготовки учителей, качество подготовки педагогов для высшей школы. И этот опыт, безусловно, будет интересен как внутри России, так и для зарубежных коллег. Но я бы хотел обратить внимание в заключение, что педагогическое образование прежде всего ориентировано на национальные интересы. Я думаю, в этом плане мы уже очень неплохо продвигаемся. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Владимир Васильевич. Владимир Васильевич, вопросы, коллеги, если есть? Так,
Okay, again, I mean, we don't have a real expert on teacher education here, and our expert, unfortunately, could not come, but just Professor Fumi, he just sent me a message half an hour ago to make some points, and I just want to start to summarize his main points. Yeah? So he really wants to congratulate for the remarkable progress, and says that we should realize that the educational research in Soviet Union and Russia were isolated from global research agenda, and so they have some kind of drawback when compared to hard science evolution. And he sees there's a unique chance now, I mean, having such a focused center, I mean, to bridge this gap and to get to a leading role in this education. Also, he finds the increase in publication very impressive, the ones in Scopus Journal he refers to. Then he has some questions, he says that one thing is what you mentioned briefly at the end of your presentation, there are experimental sites, teaching laboratories, nicely equipped laboratories. I, for example, know myself the nice physics laboratories at the Institute of Physics, optics and other interesting things. And what is the role of these experimental sites play? That's his first question. Thank you. Дело в том, что действительно преимущество и нашего университета в том, что мы имеем суперсовременное оборудование для получения классического образования. Но здесь бы я хотел отметить грань, она в свое время была своевременно оценено нашим ректором о том, что базовое образование, которое наши студенты получают вместе, например, физики, учителя физики с классическими физиками, оно очень важно. Но нам необходимо все-таки концентрироваться на методиках преподавания. Очень часто человек, хорошо знающий физику, например, не может объяснить ее студентам или детям. И поэтому с этой целью, то, что вы не видели, я вас приглашаю в наш институт, мы открыли новые лаборатории, школьные лаборатории по методике преподавания физики, химии. И вот здесь как раз-таки мы реализуем эти образовательные программы. Одновременно эти лаборатории являются базой для тех исследований, которые мы проводили бы с нашими студентами в вопросах их входного тестирования, методик преподавания, лучшего использования мультимедийных средств, там, демонстрационного оборудования и так далее, и так далее. Вот такую работу мы сейчас выстраиваем, так как, я думаю, процесс этот очень интересный, и мы должны знать все нюансы и во имя достижения цели, как лучше объяснить, донести до студента наш пример, и далее, как бы мы это продвинули уже, а не продвинули в школу. В этой связи у нас есть очень интересный пример с зарубежными исследователями. В настоящее время в издательстве Oxford Press готовится к выходу коллективной монографии по реформированию педобразования «Обучение учению». Да. То есть это проблема, которая, как обучить, научить, вернее, учить студентов. И вот я думаю, то, что мы имеем, то, что нас привлекли к этой работе, как раз-таки говорит о том, что у нас такие работы достаточно интересны. И более того, буквально вчера мы получили очень интересное предложение от издательства Oxford University Press о включении наших коллег в подготовку Оксфордской энциклопедии по педагогическому образованию. Вот, наверное, как раз-таки это один из сегментов. Понятно, что в том, как мы эти лаборатории, как мы этот потенциал используем для исследовательской работы. Для журналов высокорейтинговых, к сожалению, российская практика предоставления статей по истории педагогики, по теории педагогики, она уже неприменима. Мы должны иметь исследования, которые бы были актуальны и которые строились бы на большом эмпирическом материале. Поэтому все лаборатории у нас задействованы в этот процесс. Спасибо. Спасибо. Еще вопрос? Еще? I have two more things from Fumin, and this is about the research. So he finds there are very broad themes for the research, and his recommendation would be to really formulate some big questions in the field, and to organize also the research along such big questions. Here's some
suggestions like multicultural education, effective teaching practices, and students' motivation as basis. But this is, of course, certainly something that you have to decide. But the main point is really to formulate clearly a few very general but strong research lines for the educational research. And I think the other thing has been answered already. Yes, it works. Can I have a word? I discussed yesterday with Denis Nogaleev because one of the interesting cases in education which I think has to be encouraged is to send PhD students in part of their work as PhD as to go towards gymnasiums, toward classes, just to show what research is to the pupils of the high schools. And I think this is certainly a very important thing to do, because it allows to it's fast, because all the programs of pedagogy, etc., are going to be slow, while if you inject people immediately within classes, that influences both the professors, the teachers, I would say, and the students. So, is there anything like that done? Apparently, Danis told me yes, but... Спасибо. Я сказал о наших площадках как раз-таки трансфера. Дело в том, что вхождение в российскую школу, которая имеет свои там правила, инструктивные документы, достаточно сложно. Наличие двух собственных лицеев позволяет нам очень тесно коммуницировать с IT-лицеем и лицеем имени Лобачевского и как раз-таки исследовать те проблемы, о которых вы говорили. И ваше пожелание, оно еще раз убедило меня, что как раз-таки мы правильно очень развиваемся и решаем эти задачи, направленные прежде всего, как я вас понял, на решение актуальных сегодняшних задач для школьной и для вузовской практики преподавания. Спасибо. Александр, давайте. У меня есть небольшой вопрос по структуре вашей стратегической единицы. Есть 10 институтов, но, к сожалению, не вижу института химии. То есть означает ли это, что с преподаванием химии уже все решено? Здесь было сложность. Дело в том, что все-таки первоначально, и сегодня об этом говорили, о некоторых нормативных документах, ограничениях, которые иногда накладывают на нас. Это было 10, максимальное число 10 структур, которые мы указали. Но в своем выступлении я говорился о том, что практически каждое подразделение вовлечено в реализацию нашего стратегической академической единицы. Химики тем более. Дело в том, что они имеют сегмент, связанный с педагогическим образованием, который развивается в рамках магистратуры на базе нашего института. И это одно из важнейших наших направлений. Поэтому это вот только такая маленькая вот шероховатость, которая присутствует. Yes, my question goes in the same direction. You know, what we don't fish, hunt or farm comes from the earth. And somehow I missed the word earth science, which I consider very important at the very early level of the education, when curiosity and general knowledge is still open in the minds of the pupils. Вы полностью правы. Дело в том, что, во-первых, у нас существует центр превосходства в области преподавания естественных наук, который создается в результате междисциплинарности. Но вы сказали очень интересную мысль о начальном образовании. И поэтому, если у вас сегодня будет
там, немного времени, я бы хотел вас пригласить вот прямо буквально. Мы не готовились в наш институт, и мы покажем, во-первых, у нас есть несколько лабораторий, посвященных естественно популяризации естественно научного образования в начальных, то есть для в начальной школе. И сейчас же у нас идет работа детского университета. Я думаю, коллеги, всем бы было очень интересно. Дело в том, что мне все невозможно было сказать, но в КФУ создана, и это признано российскими экспертами, самая полная система довузовской подготовки. Мы имеем малый университет, детский университет, а мы имеем еще проект детская «Умная Казань», связанный с популяризацией самых разных наук, химии, физики, астрономии среди детей дошкольного возраста. И вот сегодня учебный день, и такие занятия идут, и я думаю, наверное, это будет самым таким, лучше один раз русские говорят увидеть, чем 100 раз услышать. Мы вас приглашаем. Роланд, я еще хочу добавить, I will add some information. У нас в Институте геологии существует малый университет, в котором мы готовим, вот, проводим лекции, практики для достаточно маленьких даже детей там. И вообще у нас в университете есть такой детский университет, где дети от там, буквально 4-5 лет до 12 лет слушают лекции. В том числе мы читаем по наукам о Земле. Но я хочу похвастаться тем, что у нас наша команда, университетская команда, занимает первые места не только в российских геологических олимпиадах, но и даже вот в прошлом году мы заняли международную олимпиаду, которая была в Казахстане, первое место. И мы в Татарстане создана система, в которой участвует около 40 школ в регионах, которые участвуют в этом геологическом движении школьников. Это очень большая система, мы ее поддерживаем. Я, к сожалению, вам никогда об этом не говорил. Вот мы говорим об этом сейчас. Спасибо. And one more thing I would like to mention that you were invited today, day before yesterday, for the ProNauka evening. So this is a regular event which we organized just for the very broad population, for the just to attract the child for the different levels of age, in order to show them the beauty of science and just to attract them to university, to get the to be first acquainted for the science and with the university as well. So and the day before yesterday you get the chance to observe this one. So this is a regular event. So it actually it was the sixth one, and this year we are planning 5 more organized to be the same year. Yeah. Well, please understand me right. I'm not suggesting that I find you so stubborn that you didn't think about it or that you're not doing it. But this is a difference whether the keywords are in the papers or not. So I did not suppose that there is nothing done. But I think it is very important that some of the keywords for all the Strauss are just reworked, and one should take the outside position, like I'm not a teacher, to think about which are the keywords that are somehow pertinent to the directions that you defend. So that's not an approach. So we find that there's a strong overlap between teaching at the high school level and to undergraduate teaching at the university. And so also, the university teaching undergraduates could, for example, enormously benefit from the insights you get on the methods of teaching and so on. But it seems to me now after the presentation that it's focused on teacher education, and it seemed there's little overlap then with teaching on the undergraduate level at the university. I think that could be a great chance to have more overlap between these different teaching levels, and it would be also very important now to further develop teaching capabilities of teachers at the university. Спасибо, это очень важное пожелание. И пожелание, да? Хорошо, спасибо.
все выступили, я тоже хотел добавить, как-то уж, чтобы в стороне не стоять. Я просто вспомнил немножко продолжение того, что сказал Рудольф. В старые добрые времена существовали факультетские занятия в школах, и это создавало такой интермедиат между окончанием школы и вступлением в университетскую среду. Учителя давали дополнительные знания по химии, физике, математике. Вот у меня вопрос, а вы вообще развиваете это, вот, программы какие-то для факультетских занятий? Это бы помогло в простых школах учителям, ну, вот, отбирать этих молодых талантливых ребят в университет? Ну, спасибо, Марат Миратович. Об этом, наверное, нужна отдельная тоже такая лекция и рассказ, безусловно, да. Дело в том, что каждый, во-первых, институт имеет свои особенные формы работы с учениками, с школьниками. О том, о чем конкретно вы говорите вы, во-первых, это несколько видов олимпиад, которые проводятся на базе школ, на базе нашего университета. Это занятия в рамках малых университетов, это кружки, которые организуются на базе университета. И сейчас вот только об одном применении хочу сказать. Дело в том, что мы создали модельные классы по физике и химии, будем создавать их по всем остальным предметам. Я открою, наверное, тайну, что примерно в 50% российских школ экспериментальная работа по физике и по химии практически не ведется по самым-самым разным причинам. Поэтому вот эти наши модельные классы и лаборатории сейчас функционируют как центры коллективного пользования. Мы предоставляем их на финансовых условиях и в том числе на бесплатно для одаренных детей, для школ города Казани, для районов, которые могут приехать на 3 дня, на 7 дней, могут жить здесь, могут заниматься. Ну и самое главное для нас – это хороший путь селекции хороших абитуриентов, которые придут к нам. Поэтому будущие успехи Казанского федерального университета, я думаю, еще впереди при такой вот очень планомерной, глубокой работе со школьниками. Спасибо. Еще вопросы? Тогда, может, мы перейдем к дискуссии. У нас вот есть остальные вопросы, рассмотрим. Я говорил о дискуссии в конце. Если у членов Международного совета есть вопросы и выступления по поводу всех САИ, то, пожалуйста, время наступило. Можно я пару слов скажу? Можно? Во-первых, большое спасибо вот за такую дискуссию. Честно говоря, с учетом того, что среди членов Международного совета здесь нет людей, которые бы чисто занимались подготовкой учительских кадров, Исаак Фрумин отсутствует по уважительным причинам, там у него супруга заболела, и его здесь нет сегодня. И что обсуждение этого вопроса, оно вызвало достаточно много ответных вопросов и даже завязалась определенная дискуссия. На самом деле, это вопрос подготовки учительских кадров в самом начале был проблемным моментом формирования нового университета. В 2010 году, когда нам присоединили два педагогических университета, больших университета, мы не знали, что с ними делать. Конечно, был и определенный интерес, потому что кампусы этих университетов, особенно Казанского, находились рядом с нашим кампусом главного здания в центре Казани, они были достаточно хорошими, и это нас привлекало. С другой стороны, когда мы рассматривали вопросы международной конкуренции, участвуя в рейтингах, то подготовка учительских кадров, причем мы получили достаточно большой объем наследства, поскольку эти педагогические университеты готовили учительские кадры для школ по всем предметным областям. И мы не знали, что с ними делать. Но, как у нас говорят, когда не знаешь, что делать, надо сделать его приоритетом, чтобы начать предметно работать. Поскольку и вот тогда были выбраны две модели, о чем и профессор Грим говорил, и другие, мы в предметных институтах в Казани решили готовить учительские кадры. То есть учителей физики готовить в институте физики, и учителей химии готовить в институте химии. А вот общую координацию, чтобы и создали мы этот институт, общую координацию, вопросы методики рассматривали, чтобы в институте педагогики и психологии.
который вот профессор Калимурин, который только что выступал и возглавляет. Все было хорошо до определенного времени, но директора институтов предметных, физики, химии и так далее, начали из будущих учителей в тех или иных предметных областях готовить химиков, физиков, биологов и так далее. Да? То есть получили дополнительное количество контингент студентов и сказали: о, хорошо, у нас много рабочей силы, много студентов, у нас увеличился бюджет. Нас абсолютно не интересует, пойдут они в школу или нет, будут они школьную методику знать или нет, мы из них сделаем хороших химиков. Но обществу и государству же нужны учителя, которые в школу должны пойти. Поэтому, когда профессор Калимурин озвучил, что у нас стоит задача там 30% сделать магистерские курсы, аспирантские курсы, мы по этому пути пошли, но человек, закончивший аспирантуру, не хочет идти в школу. Он хочет идти заниматься либо исследованиями, либо еще чем-то. Но в школу идти не хочет. Поэтому мы поняли, что для того, чтобы обеспечить школы страны учителями, нужно отвечать на один вопрос. Насколько они должны обладать теми или иными знаниями и какой их уровень должен быть, да, для того, чтобы он захотел, или как министерство, работодатели должны их смотивировать, чтобы он захотел идти в школу. Наши работодатели школы говорят: вот не было у вас, не было у него университетского диплома, он шел в школу. Как вы даете им знания, они устраиваются куда хотят, то не идут в школу. Но понятно, люди продают свои знания, компетенции дороже в других местах. Те учителя английского языка или там немецкого, французского, они пошли работать переводчиками, поскольку мы начали давать им несколько языков, они начали сдавать на соответствующие знания языков и получать сертификаты, англичанин TOEFL получает, да? Мы им начали говорить: мы вам дадим диплом с отличием, если вы, значит, определенный уровень TOEFL сдадите. Стали сдавать, то в школу не идут. То есть это стало проблемой, тогда мы задались вопросом, насколько методика соответствует школам и насколько мы можем изменить эту методику. Тогда взяли в состав университета два лицея. Один интернатного типа, мы со всей страны собираем, и другой дневной. Вот все они находятся здесь, в городе. И эти площадки, как профессор Калимурин сказал, мы используем как площадки апробации собственных методик. И далее пошли по пути, что уровень магистратуры нужно переместить в Институт психологии и педагогики, чтобы они начали заниматься именно не предметом физики, химии, там, биологии, а методики. И психологические аспекты тоже стали очень важны, насколько они готовы идти работать в школу, контактировать с детьми разных уровней, возрастов и так далее. Были созданы модельные классы. Но это же тоже было не просто по физике, вот то, что Дорггрим задавал вопрос, насколько они интегрируют. Нам учителя говорят: да, вы в институте физики даете им хорошо физику. Но то оборудование, которое у вас есть в институте физики, никогда не будет в школах. То же самое у химиков, у других. Поэтому мы собрали всю информацию, какое оборудование используется в лучших школах России, закупили это все, значит, занимался им Дмитрий Альберс по такой же методике, и поставили в Институт педагогики и психологии. Это модельный класс, когда дети, будущие учителя, приходят и сами моделируют процесс учебы. Им никто не говорит. Там есть видеонаблюдение, преподаватели сидят в соседнем зале, и основной контингент группы студентов тоже сидят в зале, и они с зала анализирует потом в записи, насколько правильно студент, будущий учитель школы, поставил занятие. Поняли ли его студенты, дети школы, или не поняли. Примерно то же самое мы делаем в Институте фундаментальной медицины и биологии, там симуляционный центр, кто посещал, наверное, видели, там тоже, но только там вместо живых людей симулятор. Там работают 5-6 человек, а все другие смотрят по видеонаблюдению и анализируют все ошибки и так далее. Там мы сделали в клинике нашей, в операционной, тоже все видеонаблюдение, даже звук записывается, как хирурги друг с другом разговаривают. Для того, чтобы студент, его же не всех пускают на там, первом, втором, третьем курсе в операционной, чтобы он сидел и смотрел
и дал себе, и ответил на один вопрос, а он сам-то готов этими делами заниматься или нет? То есть, и нужно понять, что спасибо вам большое, достаточно много вопросов по всем направлениям задавали. Я начал с педагогики, как бы с последнего вопроса. Нужно понять, что мы же получили сборную солянку, как в России. Вот солянка, борщ, вы знаете, там все, да. То есть у нас кто-то готовил уху, кто-то готовил там грибной суп. Я имею в виду, а потом все объединили, 7 университетов, да, и мы вынуждены были вот в этот период, всего 7 лет прошло для университетов, это 7 лет прошло не так, как мы вместе работаем, а с того момента, когда документ вышел правительственный, а так реально 4-5 лет некоторыми вузами мы работаем, которые присоединились. Нам очень непросто было структурировать университет и балансировать его. У нас очень много получилось гуманитарной составляющей вначале. И мы все время думали, что нам сократить, что не сократить. Говоря о педобразовании, мы готовили учителей музыки, мы отдали это право университету культуры, который в Казани находится. Мы готовили учителей физкультуры. Мы тоже отдали Академии спорта, у них бюджеты увеличились. Почему? Потому что мы стали участвовать в проектах международной конкуренции, когда рейтинговое агентство оценивает нормативные или вот наукометрические показатели нормированные. То есть сколько у нас преподавателей. Ну, учитель физкультуры, как бы с него не выживаем, много публикаций делать не может. Учитель музыки то же самое. Вот Калимулин приводил пример, как готовить. Там быстрее, то есть что экономическими параметрами нельзя оценивать. В переводе на наш язык можно сказать не все, можно оценить наукометрическими параметрами. Мы об этом вот с Маратом Юсуповым буквально 2 дня назад обсуждали. Да, мы с этим согласны. Но мы слишком отстали от мировой практики, когда университеты стали элементами рыночными. Они конкурируют за студентов, за профессоров, за деньги, в конце концов, за гранты. Но у нас же в советское время и в России в первое время привыкли к тому, что государство дает. Ну, дали, хорошо, не дали, мы его критикуем, говорим, плохо у нас живется. Мы стали выстраивать только рыночные отношения и вот участвовать в этих проектах. Работа в проекте, 5 стон у нас в России называется, участие в рейтингах различных. Я думаю, Марат Рашидович здесь в самом начале показывал наше продвижение. Она тоже двояк. Насколько мы оценены, там очень много субъективизма. Вот даже несколько, у нас же есть еще и Международный совет при Миноборнауке, который ставит нам балл. И там тоже очень много субъективизма. Я в этот раз задавал вопрос. Я говорю, почему мы в рейтингах впереди идем, а вы денег другим даете больше, чем нам? Но начали говорить, вот они в предметном рейтинге. Они в одном предметном рейтинге участвуют, а мы во всех. Они в одном предметном рейтинге, там разговор идет об одном университете, он попал в сотню. Но, во-первых, мы говорим о институциональных рейтингах, не только о предметных рейтингах. И потом классические университеты не должны локализовать все ресурсы только на одном предметном рейтинге. У нас, поэтому мы представлены в области физики, химии, математики. Мы начали выводить на рынок, как я говорю, и в базу данных включили с Web of Science и Scopus собственные журналы. Это тоже огромная работа. То есть этот процесс, он достаточно длительный. И вот я благодарю, во-первых, и хочу сказать огромные слова благодарности вам всем, поскольку мы с вами работаем с 2013 года, в основном с момента включения нас в эту программу 5 ТОП 100, еще и потому, что многие из вас нашли возможность, интегрировались в программу университета. Кто-то какие-то проекты повел, я смотрю, одни по физике, по химии, или привозит нам студентов и читает лекции, значит, ну и так о каждом, значит, профессор Варнак и со Страсбурга, и, значит, профессор Юсупов работают по проектам, это очень хорошо, да и все, и, значит, академик Старобинский целую школу здесь проводит сегодня, и это тоже огромная поддержка. Вы нам привносите новые идеи, каждый из вас. И даже вот процесс обсуждения, он говорит, что вы стали интегрированными членами всех удач и неудач нашего университета. И спасибо, что даете предложение.
даже если не на все предложения мы сразу отвечаем, то все равно мы думаем, как это внедрить в университете. Другой вопрос, что этот проект, он очень формализованный. Можно по-разному относиться к наукометрическим данным, там статьи первого квартира, третьего квартира, что надо все в топовых только журналах писать. Но ведь в этих рейтинговых агентствах используют статистические данные, там компьютер считает зачастую, там считает компьютер. Да? Есть у тебя база Скопуса, хорошо, у тебя там мало, это плохо. Цитирования много, значит хорошо, цитирования мало, это плохо. То есть там вот такие параметры. То же самое по иностранным студентам, по привлечению иностранных профессоров, то есть ну, не российских. Господину Варнаку хочу сказать, с происхождением там проблем нет. Самое главное, чтобы обратно приезжали. Нет, я шучу, я просто говорю, что не только иностранцев по происхождению считают. Это шутка была, чтобы вы меня правильно поняли. Так вот, понятно, что мы в каких-то вопросах здесь проигрываем, потому что из-за плохой узнаваемости. Понятно, что Москву знают все, Казань, как выяснилось. Вот вчера мы провели вместе с вами мероприятие, посвященное году Лобачевского, премию вручали. Вот я сегодня профессора Шейна спрашиваю, я говорю, ты когда-нибудь знал о Казани вообще? Он говорит, нет, пока. Вот Лобачевского знал, да? Когда еще с премией рекомендовали, я, говорит, начал изучать. Он первый раз приехал в Россию, первый раз приехал в Казань вообще. С удивлением смотрел, что у нас тоже люди живут, и нормально, университет развивается. Но ведь во всех этих рейтинговых агентствах там очень большой процент это узнаваемость, академическая репутация. Поэтому здесь я просил вас тоже как-то дать советы и... просил бы вас по мере возможности оказывать нам содействие в продвижении наших сотрудников на участие в различных рода конференциях. Вот Калимулин о педагогах говорил, мы очень тяжело входили во все эти ассоциации, БР, там, американские ассоциации и так далее. Потому что физиков наших было легче работать. Они всегда работали в англоязычной среде, физики, химики, биологи, ну, естественно, научный цикл. А гуманитарии всегда были зациклены только на региональные проблемы, на проблемы, ну, максимум нашей страны, да. А в основном это вот, это субъект, и решали вопросы вот субъектовые. Поэтому нам в этих областях не просто было работать, хотя, если вы посмотрите по предмету, поэтому мы на это стали обращать особое внимание. Если вы посмотрите в предметных рейтингах и Times, и Quest, мы в гуманитариях начали продвигаться. В области лингвистики там 120, по памяти говорю, могу ошибиться, по-моему, 121 позиция, там археология, история тоже. Вот по археологии удивительный произошел скачок только по одной, ну, как я говорю, из-за одной причины. Мы там 150-й позиции имеем. Потому что два объекта наши, где мы принимали активное участие, попали в список ЮНЕСКО. И все наши ученые, когда мы доказывали, шли на номинацию, выступали там и везде выступали от имени Казанского университета. А там, вы знаете, огромное количество стран ЮНЕСКО принимает участие. И мы отвечали за экспертную работу и за доказательную базу. И буквально мы нигде вообще не присутствовали в предметном рейтинге и сразу начали занимать 150-е позиции. То есть насколько и там, как и у нас, очень важно субъективное мнение и оценка экспертов. Да? Ты можешь по науке, ну и там проценты наукометрики тоже не такие высокие. Вот на эти моменты я бы тоже хотел обратить внимание, и потом мы все-таки большой университет по масштабам России, мы где-то занимаем третье, ну делим, наверное, третье-четвертое места, это по некоторым, если не учитывать филиалы Московского госуниверситета, то по количеству здесь мы тоже больше. Мы сейчас закрываем практически все филиалы, собственные мы закрыли, оставили только в Набережных Челнах и Юлабге, поскольку эти филиалы
не просто нам нужны были как точки представительства нашего университета, это были самостоятельные вузы, и у нас есть обязательства, закрепленные постановлением правительства России, что эти вузы для этих территорий должны работать. И там тоже получилась ситуация. Вот политехнический наш инженерный институт находится в Набережных Челнах, где Ford, Solers, КамАЗ и другие структуры. Но оказалось, удивительная история, мы проанализировали. Отличники, кто хорошо заканчивает, уезжают еще. Да? Хорошисты и троечники остаются, идут до завода работать. Нам бизнес говорит... Для чего вы здесь существуете и работаете? Для того, чтобы обеспечить нас трудовыми ресурсами. Но люди, еще раз говорю, это точно так же, как вот с учителями. То есть люди очень мобильны сегодня, границ никаких нет, на них даже санкции не действуют, на наших студентов. Они спокойно ездят, учатся и уезжают. И наша задача создать для них комфортные условия для карьерного их роста. Если мы это не сделаем, то мы все время будем терять талантливую молодежь. Вы видите у нас, поэтому мы огромное вливание делаем в инфраструктуру, даже в тех ситуациях ограниченности, которые у нас есть. И пытаемся участвовать во всех грантах. И вот последняя публикация тоже мы... Именно по наукам о земле к нам приедет. Есть такой грант, 220-е постановление, да, это привлечение зарубежных, ну не только зарубежных, ученых со стороны на площадку университета. Мы вот этот грант, уже четвертый, который мы выиграем, мы два раза выиграли в области медицины, я так скажу, это нейробиология Хазипов Рустам, значит, выиграли химик в области химии, профессор Шен, он из Германии, да, и в этот раз в области науки о земле, я думаю, эти лаборатории, они тоже будут, ну, такими центрами для раскрутки. В то же время хотел бы и вас попросить, поскольку, ну, вы очень все известные в своих областях люди, оказать содействие. Эти гранты, как было сказано, будут продолжаться и осенью, скорее всего, еще раз будет, поскольку там зависит. Вот мы даем 7 предложений на конкурс, один выигрываем. Если бы мы дали 27, выиграли бы 5. Да, там примерно 1 к 6, вот статистика так подходит. Поэтому здесь... Тоже просил бы, если есть такая возможность, найти какие-то наши механизмы. Я здесь шпаргалку приготовил, но вот все ли сказал, сейчас пролистаю, потому что хотелось по всем направлениям. Но в области строительства нового университета хотел бы тоже... Может быть, найдете возможность, дискуссии раскроете. Сегодня очень много разговоров, особенно у нас в стране, идет о том, что будут созданы специальные, ну, виртуальные университеты, и многие программы перейдут в онлайн-режим и так далее. Но вот у нас в Сочи состоялся студенческий форум, он всемирный был, и там проводили опрос студентов. Как вы к этому относитесь? Так вот, оказалось, что, в принципе, примерно чуть меньше 70% ответили, что они хотят продолжить свое обучение или учились бы в классических университетах, вот, где есть кампусы, где есть преподаватели, где есть лаборатории. И, эти университеты их устраивают по одной простой причине, что жизнь студента – это не только учеба, это коммуникация, это еще и спорт, творчество, это встречи, разговоры, и это вот активная студенческая жизнь. А сказали, что онлайн – это в основном вот для тех, кто удален, и для тех, кто не может там передвигаться активно и так далее. Но 27%, почти 30% ответили, что они видят свое будущее вот в этих виртуальных университетах, в онлайн-университетах и так далее. Значит, мы дискутировали у себя, и мы считаем, что, ну, я в этом убежден, это так же, как когда телевидение появилось, начали говорить, что театров не будет.
Да, потом интернет появился, сказали, что телевидения не будет. То, что телевидение в цифру переходит, это один, но телевидение есть, и театры есть, и все другое есть. Поэтому я убежден, что будут классические университеты, а онлайн-программы все-таки это дополнительные опции, они необходимы для студентов, которые ну, или находятся в поездках каких-то, либо по тем или иным не могут, и в то же время они в одной и той же предметной области видят возможности, которые дают другие университеты. То есть он часть баллов может уехать, получить, ну, я условно говорю, в другом университете, там, где лучше. Поэтому мы онлайн-проектами занимаемся, но анализ и наш, и вот гарвардских ученых, там, многих других, и мы свой проводили, он показывает, что вовлеченность в онлайн-программы достаточно высокая. То есть люди включают, смотрят, но завершает учебу по онлайн-программам минимальное количество. Ведь сегодня, когда люди говорят, что все у нас онлайн будет, и у нас в министерстве тоже достаточно много на эту тему было дискуссий, фиксируют по тому, вошел ты в программу, тебя зафиксировали, значит, ты все учишься как будто. Но, в принципе, университет огромное количество ресурсов для подготовки этот онлайн-программ должен затратить, а ответ, доходная часть, не будет. То есть он очень минимальный, поскольку мы только в том случае, если принимаем у него экзамены, даем сертификат или какой-то иной документ на завершение этой программы. Только в этом случае поступает платеж. Поэтому мы очень осторожно сегодня это делаем, но в то же время то, что сделали другие, мы их изучаем, включаемся. И это. Хотя мы многие интересные проекты, вот сейчас у меня была встреча с профессором Шеном с утра, и он пошел на телевидение, читает лекцию, мы его записываем, чтобы потом по тем или иным программам использовать его работы, и договорились вообще, вот и хотелось бы с вами тоже, мы готовы включаться в онлайн-режиме во все дискуссии, круглые столы и с участием наших студентов, но в основном, наверное, Дмитрий Альбертович, старший курс. Да, но, честно говоря, в заключение я хочу еще раз повторить то, с чего начал. То, что возбудило, может быть, и достаточно большое количество вопросов, подготовку учителей, то есть, значит, это говорит о том, что это важное направление, хорошо мы его сохранили в стенах университета, и, надеюсь, в этих предметных областях, я имею в виду в области подготовки учительских кадров, мы, в общем-то, тоже продвинемся, поскольку... Я, честно говоря, вот когда мы стали участвовать в рейтингах, все задумывался, чего же с ними надо делать. И даже стоял вопрос, может быть, обратно вычленить, сделать отдельный педагогический институт, чтобы он не влиял на нас. Поэтому хочу сказать еще раз огромные слова благодарности. Ну и, Леонид Карлович, вы тогда дискуссию, если будет, готовы ответить на все ваши вопросы. Я извиняюсь, что с самого начала не принял участие, но у меня были определенные договоренности с лауреатом. Ну, беседовали мы достаточно долго, и с утра была встреча у президента республики. Я ему рассказал о вчерашних мероприятиях, о том, что сегодня мы будем обсуждать стратегию. С одной стороны, это руководитель региона нашего, с другой стороны, он достаточно глубоко интегрирован в наши процессы, как попечитель, и организует иногда сбор денег, когда собственных денег у нас не хватает, либо по действующему законодательству мы не можем. Вот все, что связано, ну, я условно говорю, вот с премиями, всегда говорят, и так денег мало, а вы еще там тратите, поэтому мы такие вещи, вот музей мы сделали, который, надеюсь, вы многие тоже посетили, в основном, но 50% тоже на попечительские деньги. Кто там, они вложились, мы таблички потом, вчера не успели, напишем таблички, кто там участвует. То есть мы даже здесь перенимаем опыт, ну, западных наших коллег, хотя мы прекрасно отдаем себе отчет, что в ваших странах
это мотивируется налоговыми преференциями. У нас, к сожалению, все, что вкладывают спонсоры, делают за счет чистой прибыли после уплаты налогов. Это, ну, не очень правильно, хотя вот и кампусы нам строят, но всегда идет как бы двойное налогообложение. Вначале они налоги платят, потом строят кампус, отдают опять федеральному бюджету, по сути мы же федеральная бюджетная организация, и опять получается две цены. Пожалуйста, дискуссию с вами. Давайте. Я не выдержал, просто я вот включился в этот разговор, приношу свои извинения. Пожалуйста. So I have two points that directly connecting to the rector's words. I mean, and one is the point of visibility. I mean, it's not now about getting a few more scores on rating scales and so on, but the general visibility, where is Kazan? And I can tell you, so similar to the question by Professor Schön, then, did you know Kazan before? So when I tell people I go to Kazan, typical question is, yes, I don't know, where is it? And I say, yes, it's in Tatarstan. Then, oh, Kazakhstan, they say. So they don't know. It's not known. And then I show some photos. I have one photo with my students on the wall. And I show photos and say, yeah, this is Kazan. And people get interested. And if I explain them about Kazan, then they find it very interesting and get motivated. And so one thing that we can do is, of course, spread this visibility and giving more information. It's a great place and people don't know it. So we can act as multiplicators to talk about Kazan and also try to get other scientists maybe involved visiting Kazan, which then multiplicate this effect and tell people about their positive experience that they have. This is one point I want to comment. And the other one, I found it very interesting, the story about the question to the students whether they like these online training things. And 70% said, no, I mean, the classical university is the best way students like. So I think online is an important component, but I think the greatest chance of online training is, to add some material to enhance these classical teaching. And there's really a big advantage there. Again, one of my own experiences, we had 2 or 3 years ago a little project, so I was producing some demonstration videos and physics experiments with our both logos, Innsbruck and Kazan. And now one of the videos is number 3 in the list of all Innsbruck University videos. So people like it and they see it, and there is, with moderate effort, there is enormous chance to get more visibility of these things. Maybe to add on this point on visibility, I think that we heard 4 reports for the strategic units, but I tried to analyze what I heard, and in fact only in one of them, the one on radio astronomy, did I hear discoveries which were done within the program named by facts. It was discovery of exoplanets or something like that. I think in the other strategic units, you have only shown the numbers of publications, the bibliometry, etc. This doesn't play a role in visibility. If you want to have some visibility, you have to show some of the results that you got. I know that highlights part of the work, but this is absolutely necessary when you address the people. So if I want to say in Kazan there are people who are doing that, I don't feel that it will be useful for me to tell them that there are 2,000 publications on this field. This is not going to make it. But if I say, oh, they are working on exoplanets, there are telescopes, there are this, and this, it's more... It gives some visibility. So I would like to have the equivalent from the EcoOil program, from medicine program, etc. So the basic things which are discovered within these strategic units are very important to give the visibility. This is my opinion. Possible.
Well, this is a very simple question. How do we self get visible? By going to meetings and giving talks. And I think one effort that must be made is to be better in one of the foreign languages, can be Chinese, can be English, and then to send, and you nicely showed all of the Strauss, there is the young potential here, to send these young people as ambassadors to give talks to the international meetings, to big international meetings. This might be a little bit costly, but it has the best revenue, because if somebody is giving a good talk, the first question is, where is he coming from? And I think this would enhance the visibility of Kazan Federal University worldwide. If people is able to give a fluent talk in a foreign language, English or Chinese, and then to have the chance to go there and to represent KAFU. Thank you very much. Let me add to this question of visibility. I think I said before in connection with one of the Strauss, so to formulate a clear mission statement so that from the outside, I mean, somebody interested reading this understands within a few sentences what is the main profile of this unit. Of course, you cannot cover everything, and it's always a problem for us that, I mean, many interesting things happen, we all know this, but we cannot communicate this, but it's very important to formulate these things within a few sentences. Mission statement, call it. I'm trying to find out what to suggest. But, so one thing what we discussed already during these days, как говорить по-русски? Да, мы эти дни все обсуждали вопросы по visibility. И один из возможных вариантов – это организация конференции. Но я вот думаю, что среди нас преуспел, конечно, только Александр Варнак в этом направлении, потому что он систематически проводит международные конференции на территории Казанского университета. И мне кажется, что, ну, я этого еще не сделал до сих пор, и я, конечно, обязан это сделать. Но мне кажется, что надо бы расширить эту вещь. И вот люди, которые возглавляют Open Lab, а являются ну, как бы представителями иностранных государств, у них есть свое поле там. И если они проводят конференцию здесь, то это поле ну, как бы приезжает сюда автоматически, становится, знакомится с достижениями, в общем, достижения же есть, что скрывать, с достижениями Казанского университета, и это автоматически, так сказать, увеличивает, ну, улучшает наши визибилити. Мне кажется, что этот вопрос надо поставить перед всеми руководителями Open Лаборатории. И, ну, понятно, и передо мной тоже. Я, так сказать, обязан это сделать. Но мне кажется, что имеет смысл это расширить. Спасибо большое. О, Александр. Я хочу вернуться к нашей недавней дискуссии с Денисом Карловичем. Вот глядя на стратегические, значит, единицы и на историю Казанского университета, я ощущаю некий, так сказать, такой разрыв, потому что традиционно Казанский университет известен своими замечательными открытиями в области химии и физики. Так, понятно, что химия и физика участвуют в стратегических единицах, так сказать. Но как-то это происходит не очень явно. И понимаете, с одной стороны, мы говорим о выдающихся открытиях Клауса, Арбузова, Завойского. А с другой стороны, значит, вдруг получается такой-то брейк, разрыв, понимаете, значит, какие-то вот новые вдруг направления. Но это внешнее, понимаете, как бы это видно
с точки зрения внешнего человека. Наверное, можно найти какие-то объяснения внутренние, что-то совсем не так, что химия участвует и в разработке катализаторов, и значит, медицинская химия активна и так далее. Но внешне вот этой связи почему-то как-то не чувствуется, скажу откровенно. Если эту связь показать, может быть, так сказать, можно будет убедить и рейтинговые, то есть повысить значимость в глазах министерства при рейтинге, так и, в общем, поднять визибилити, потому что эти открытия, безусловно, очень значимы. И вот эту связь показать бы хорошо. Я просто пытаюсь то, что профессор Варнак сейчас сказал, ведь по сути эти приоритетные направления выбирались коллективом. И нельзя сегодня сравнивать вот нынешнее состояние университета с тем университетом, который был и назывался Казанским государственным университетом, либо Императорским университетом. Потому что это совершенно другой университет. Совершенно другой по одной простой причине, что доля Казанского госуниверситета после объединения 7 вузов, она стала очень маленькой. И мы вынуждены были, у нас получился дисбаланс в области гуманитарных университетов. Да? То есть у нас физика, химия была только в КГУ, инженерной науки как таковой не было, компьютер-сайенс не было, как не было, так и не было. Значит, мы все эти новые структуры создали заново. Первые финансовые ресурсы не этой программы, а университета развития, который мы получили, мы отправили в Институт физики и в Институт химии. Да, мы их профинансировали. Но мы, когда приоритетные направления выбирали, учитывали мировую науку, да, то есть чем занимается мировая как бы. Дальше учитывали свои бюджеты и сравнивали, насколько мы можем участвовать в тех или иных проектах. И дальше нехватку ресурсов начали искать бизнес. Мы являемся страной углеводородов, сырья и так далее. Да, у нас бюджеты страны и республики в том числе в основном формируются за счет нефти и нефтехимии. То есть это в большей степени те приложения, которые эти фундаментальные науки дают. Да? Ну вот, а приложениями университет никогда не занимался. И, конечно, мне могут мои коллеги в университете сказать, нет, мы где-то что-то делали, и перечисляют эти работы. Но когда все это переводишь в денежный эквивалент, это пшик. То есть это очень маленькие суммы. Я вот, раз вы как представитель химической науки, хочу сказать, что 3-4 года назад я задавал вопрос профессору Галкину, директору института, в открытую с коллегами, сказал, разложите структуру своего бюджета. И какая составляющая в вашем бюджете – это прямые взаимоотношения с бизнесом, хозяйственный договор – ноль. Да? Это институт, то, что вы сейчас озвучили, открытие, это было когда-то, последнее было там 50-х годах, и все эти перечисленные наши уважаемые ученые, они привели к тому, что с университета отпочковывались. Казанский химико-технологический институт отпочковался, да, и основной как бы заслуга в этом была академика Арбузова, он ушел туда, там кирпичником. Далее, после войны, отпочковались там КНЦ РАН, институт Йоха, ушли. И то есть всю бюджетную составляющую забрали. К 2010 году институт химии стал большой теоретической кафедрой. Да, с огромными заслугами, с историей, но без будущего. Поэтому сегодня, чтобы найти дополнительную работу и найти приложение, мы даже в кампусе разместили все вопросы, связанные вот с советом ЭКОИ. Там целых 2 этажа, кафедра медицинской химии тоже там. Потому что химики, обладая уникальными знаниями своей области, они способствовали продвижению других наук. И мы сделали не только интеграцию там в исследованиях, но мы физически их интегрировали с медициной, с нефтяной отраслью, нефтехимией.
Мы под них же сделали и опытные производства, которые вот должны запустить скоро. По химии и по фармацевтике в том числе. То есть по химии, по катализаторам, по производству, испытанию катализаторов и по фармацевтики мы должны сделать все по требованиям GMP для того, чтобы эти опытные производства по созданию лекарственных препаратов, этот производство мы могли использовать для третьего этапа, там уже клинических исследований, для изготовления препаратов для клинических исследований. Мы в своей клинике создали отделение для клинических исследований, отдельно. То есть мы тем самым интегрируем различные предметные области и ресурсы, которые выделяются на приоритетные направления, они идут в эти институты, но идут через те заказы, которые эти приоритетные направления. Вот мы Шином, я приношу извинения, что говорю, я утром задавал вопрос, скажите, пожалуйста, сколько нужно математиков чистых, которые занимаются математикой, и какой процент должен быть тех людей, которые занимаются приложениями этих исследований? Пропорция была тоже такой же. Он говорит, примерно 70% наших студентов уходят потом в IT-компании, в банки, где используют базовое математическое образование. Ну а вот 20% только остается, а 10% вообще куда-то уходит. Я говорю, вот Стэнфорд он приводил, 20%, где он работал там почти 30 лет, 20% только идут, защищают PhD и так далее, и остаются в науке. Это не мои цифры, это его. То есть приложения сегодня очень важны. Вот почему сегодня говорят много в России об инновациях? Потому что инноваций у нас как таковых в университетах не было никогда. Да? Поэтому мы и говорим о модели университета 4.0. Это образование, наука, инновации и переход к цифре. Да? То есть мы все сегодня... Это не только оцифровка всех наших программ, проектов, виртуализация этих лабораторий. Это и совершенно иной подход. То есть мы должны отвечать на вызовы вот, 4-й промышленной революции. Там есть, как вы знаете, несколько мегатрендов. Один из них это вот аддитивные технологии, новые материалы, робототехника, да, и так далее. Но мы спрашиваем студентов, которые поступают, хотят ли они быть чистыми физиками, либо чистыми химиками. Говорят, а сколько мы будем зарабатывать, если закончим вот в этой области? И где мы будем работать? Раньше работодателями выступали и сегодня сами университеты, и академическая наука, когда Советский Союз был. Да? С академической наукой вы видите что? И поэтому анализ выпускников показывает, что лучшие студенты института физики, института химии уезжали за рубеж. Потому что именно там им предоставляли хорошо оплачиваемую работу. Они потом возвращаются там к 50 годам, но они уже всю свою активную жизнь отдали там, для той науки, той страны, которая предоставила им эти возможности. Поэтому очень важен вопрос, где ты будешь работать после окончания вуза. И ведь и очень важно участвовать или в публикациях, либо надо свои журналы сделать, базу данных включить, чем мы и занимаемся, в том числе и русскоязычные, особенно для гуманитария, либо участвовать там, в тех журналах, которые выдающиеся университеты сегодня издают, либо поэтому. Было огромное, неоднократно, мы ежегодно корректируем дорожную карту с учетом вновь появившихся вещей. Вот по физике, то, что, чем занимается профессор Шерстяков, его команда, это институт физики, просто раньше это было отделение или факультет радиофизики. Тоже к этому, это же мы закупили все оборудование, оно достаточно дорогое, то, что вот с Рода Шварц работали, с другими компаниями, но я не буду перечислять. По одной простой причине, что предприятия оборонного комплекса Ростех нуждаются в обучении в этих специалистов, и не только первичном обучении, но и в переподготовке работающих сегодня на этих компаниях. Если у нас бюджет
примерно зарабатываемые дополнительно как бизнес-структура университета, это почти 50%, чуть меньше 50%. Но эти деньги уходят на развитие, перекрестное финансирование тех отраслей, которые напрямую сами зарабатывать не могут. Мы бы с удовольствием, может быть, отказались от юридического факультета, который не дает вклад в наукометрику. Да? По понятным причинам. Но юридический факультет очень много зарабатывает, и заработанные ими деньги 50% идут на финансирование других факультетов. То же самое, как институт экономики, международных отношений и так далее. Ну, я в более расширенном толковании ответил, я надеюсь. То есть это вынужденные меры перекрестного финансирования от одних отраслей к другим. Мне декан факультета говорит, вы институт физики на огромную сумму закупили оборудование. Где от них отдача? Или там химики? А вот мы, но юристам для того, чтобы работать, нужны кампус, аудитории и компьютеры. Да? Ну, еще какие-то артефакты, там, судебные экспертизы, там, еще чего-то там может быть. А затраты на инженерную науку, на физику, на химию огромны. Более того, в области физики традиционно так случилось, у нас есть специализированные университеты типа МФТИ, МИФИ, в инженерных науках это Баунг, еще ряд университетов я могу перечислить, которые с советских времен, кроме физики, там практически ничего нет. То есть это не классический университет, но в своей области они топовые. Да? Что МФТИ, что ядерный университет, что другие. И огромное количество институтов Академии наук, СССР, сегодня РАН, Российской Федерации, тоже работают в этих областях. В области ядерной физики, ну, в целом, физики в целом. Есть закрытые территории, работающие в области физики. Поэтому мы сегодня начали интегрироваться, и Институт физики открыл, то есть на своей площадке, значит, кафедру ядерного да, материаловедения, то есть, сейчас скажу, это Дубнинского ядерного центра, ядерный центр Дубне, международный ядерный центр в Дубне открывает кафедру на площадке института физики. Это мы своих магистрантов, аспирантов на практику отправляем, то же самое, значит, с ядерным центром Сарова и других. Но это процесс, это ни одного дня работа, потому что мы же не административно это делаем, мы должны найти точки интереса и им, и нам. Потому что любое перемещение студентов, преподавателей, это тоже бюджет. Ну, мы не в одном городе находимся. И большой проблемой для нас является отсутствие институтов Российской Академии Наук, отделение полноценных институтов. У нас есть КНЦР, но это центр. Он в любом случае. Там вот Марат Мирзаев скажет, то есть этот профессор Исупов скажет, там есть институт биологии, но он же очень маленький, что там всего возможностями, с бюджетами. Ну и в других направлениях. То есть в основном здесь наука сосредоточена вот на сегодняшний день большая, или оценки любые могут быть, но она в университете. Но у нас и жесткой конкуренции даже в Казани нет в связи с этим за ресурсы. Извиняюсь. А вот сейчас и последний момент я хотел сказать вот по разъездам. У нас специальное, мы создали подразделение там, волонтеров огромное количество. У нас проводятся чемпионаты мира по спорту, да, вы знаете, плавание, сейчас чемпионат мира в футбол. Мы даже там своих волонтеров, поскольку там идут съемки, прямые трансляции, мы волонтерами выступают наши студенты. Они с флагами университета, с символиками университета. То есть мы используем разные возможности. Конференции, я согласен полностью, мы сегодня будем проводить конференции и за пределами страны. В том числе. И то, что связано с нефтяной отраслью, наверное, Данис Карлович или Михаил Варфоломеев докладывал, и с Китаем сегодня, и с рядом стран Латинской Америки мы переходим, с Канады начали вплотную работать по ряду проектов. Но везде разговор идет о том, насколько ты востребован в этих государствах, в этих университетах. А вот
завершу шуткой, почему нас с Казахстаном путают, Казань, Казахстан. Мы поехали в одну из делегаций, они думали, что приезжают с Казахстаном правительственную делегацию, выстроили почетный караул и нас встречают. Ну, мы так спустились, потом сказали, что мы не Казахстан, мы Татарстан, но и вот и сказали. Даже там вот, ну, все знали Советский Союз, да? Потом вот пошла определенная путаница, я думаю, нужно время, чтобы все это утряслось. Но когда говорю Ленин, все вспоминают, кто революцию сделал. Так, спасибо, я, пожалуйста. Спасибо большое, Жукович. Есть еще какие-то предложения? Мы-то разговаривали уже несколько часов, я вот только что пришел, поэтому разговаривал. Я думаю, что мы еще подготовим в рабочем порядке вот протокол, обсудим детальные вопросы, те, которые мы сегодня уже обсуждали. Да, и, наверное, мы и после обеда еще пообщаемся. Мы вчера общались, у нас довольно много интересных предложений было. Не все они были здесь озвучены. Я думаю, что мы с членами совета сейчас в рабочем порядке уже поработаем и составим протокол и предложения. Достаточно много интересных предложений вчера было, сегодня было высказано. Я думаю, что мы подготовим очень интересные материалы, которые вот, наверное, проверим. Подготовим и потом обнародуем. Через буквально через неделю, там, через 10 дней, возможно, да, все обсудим. Вот, а сейчас у нас осталось небольшое такое торжественное мероприятие. Уже Ришат Рахач и я говорили, что в 2013 году был создан Международный совет, после этого он трансформировался, и, в общем-то, уже буквально во втором заседании, на втором заседании выяснилось, что ядро этого Международного совета – это вот люди, которые здесь сидят, по сути дела, да. Там еще был Лефит, профессор, но он не смог в этот раз приехать просто. Вот, и вот мы хотели тем членам которые, совета, которые сегодня здесь есть, вручить такие памятные награды и вот некие удостоверения, которые говорят о том, что вы как раз являетесь членом Международного совета. И я думаю, что, наверное, на следующий год, и мы тоже это обсудим онлайн с членами ученого, Международного научного совета, нам, наверное, нужно будет расширить состав совета. Вот, например, у нас практически Алексей Александрович, надо согласиться, мы его на следующий год примем члены Международного совета. И мы ждем предложений от вас, значит, и от других представителей, которые здесь сидят, новых членов нашего Международного совета, которые бы так, точно так же, как вы, активно работали с нами. Коллеги, сейчас будет небольшое вручение. Так, ну, это чисто символически мы хотели, чтобы вот памятник отдать, да не скажете. А вот я просто здесь говорил о международных поездках, мы взяли человека на работу, вы, наверное, его знаете, у нас проекты по международным отношениям, он же дома у нас не бывает народу. То есть сколько, 12 лет в Америке проработали, да, в Дортландском университете, потом в Саудовской Аравии представлял интересы нашей страны в исламском мире, поэтому... Коллеги говорят, что ты работаешь, мало ездишь, мало позиционируешь. Я думаю, если еще раз нас с Казахстаном перепутают, мы его просто здесь побьем. Пожалуйста. Приглашается для вручения диплома и медали за заслуги перед Казанским университетом за вклад в развитие конкурентоспособности университета профессор университета Инсбрука. Ура! Professor Dahl Green, the University of Innsbruck and the Institute of Quantum Optics and Quantum Informatics of the Academy of Science of Austria. У нас есть вот такая медаль за заслуги перед Казанским университетом. So we have the medal for merits to the university. Для вручения приглашается за заслуги перед Казанским федеральным университетом за конкурентоспособность университета профессор Страсбургского университета Александр Варнер. Strasbourg
заключение приглашается профессор Потсдамского университета Роланд Оберхенцер. Сформировать видение, каким должен быть университет, это тоже большое дело.